Эта история начинается с мужчины средних лет, который попал под грузовик и был доставлен в больницу. Врачи не смогли его спасти, и он услышал чей-то голос. Внезапно он понял, что перевоплотился в младенца в другом мире. В последующие месяцы он узнал, что его родителей звали Пол и Зенит, и им было по 20 лет. Между тем, будучи ребенком, Руди все еще обладал сознанием мужчины средних лет. Потом он узнал больше о своем новом доме и к тому же стал извращенцем. Руди учился быстрее, чем обычные дети, и часто играл с нижним бельем своей горничной Лилии. Потом Лилия сказала Зениту, что Руди делает неприличные вещи. Зенит ей не поверил и сказал, что Руди все еще маленький ребенок. Несколько недель спустя Руди узнал, что он перевоплотился в средневековье, и ему не хватало своего старого компьютера, чтобы смотреть аниме. А потом он увидел, как его отец Пол упражняется в фехтовании на мечах. Внезапно Руди упал на голову, и его мать забеспокоилась о нем. Компания «Зенит» проверила, не пострадал ли ее малыш. После этого она сказала, что сейчас вылечит свою голову с помощью заклинания. Руди был сбит с толку и подумал, что его мать сошла с ума, потому что в его прошлой жизни магии не существовало. Внезапно Руди увидел магию в первый раз, и его голова исцелилась. Прошло несколько лет, Руди научился ходить и уже мог говорить. Он каждый день старался многому научиться, чтобы как можно скорее использовать магию. Потом Руди играл в сундуке и во время игры находил книги. У родителей Руди было всего 5 книг, и он понял, что не может прочесть надписи, написанные в новом свете. Потом прошел еще год, и он тайком научился читать. Руди уже умел читать большую часть слов, и его родители думали, что он совсем не понимает их содержание. Затем Руди попытался использовать одно из заклинаний. Поэтому он попытался произнести заклинание воды. Руди смог создать водяной шар, который тут же взорвался. Позже он попытался сотворить это заклинание еще раз. В результате он сконцентрировался и попытался мысленно представить себе водяной шар. Так вот, он попытался произнести заклинание, но у Руди не хватило сил, и он потерял сознание. После этого Руди каждый день практиковался в магии и смог увеличить свой МП, произнеся заклинание воды несколько раз. Когда он изучал бессловесную магию, он задавался вопросом, зачем вообще существуют заклинания. Руди считал бессмысленным повторять магические формулы, когда бессловесная магия тоже существует. На следующее утро он практиковал заклинание водяного шара. Он продолжал практиковаться и надеялся обрести особую силу, став взрослым. В последующие дни мы видим, как Пол тренируется в фехтовании на мечах. Внезапно на Пола полилась вода, и он удивился, откуда она взялась. Причиной этого был Руди, потому что он научился стрелять водяными шарами. Он был счастлив и смог успешно овладеть заклинанием водяного шара. После того, как он овладел заклинанием для начинающих, ему захотелось применить более сложное заклинание. Затем он произнес слова продвинутого заклинания, и вокруг него собралась вода. Руди был потрясен и выстрелил огромным водяным шаром, который разрушил его дом. Его родители сразу же подбежали к Руди и очень забеспокоились. Его отец был сбит с толку, но его мать поняла, что Руди наложил заклятие. Его мать была в восторге от таланта Руди и хотела нанять для него учителя магии. Пол отказался. Внезапно Лилия предложила, чтобы они учили Руди и тому, и другому. В последующие дни для Руди был назначен домашний репетитор, который должен был обучать его магии. Руди представлял себе своего нового домашнего репетитора стариком, но его новой учительницей была девочка-подросток. А потом Рокси узнала, что Руди будет ее учеником. Она считала, что Пол и Зенит были глупцами, потому что она должна была учить магии маленького ребенка. Зенит все слышала и объяснила Рокси, что Руди гений. После этого Руди были объяснены основы магии, но он уже обладает базовыми знаниями. После этого они захотели произнести заклинание, но Руди счел это ненужным, потому что он мог использовать бессловесную магию. После этого Руди тоже захотел произнести заклинание водяного шара, но его отвлекли трусики Рокси. Он пропустил свое заклинание водяного шара, и Рокси заметила, что Руди не закончил заклинание. Однако Рокси узнала, что он умеет использовать бессловесную магию, и была потрясена. Позже Зенит заметила, что ее дерево повреждено, и Рокси получила предупреждение. Рокси была в депрессии и думала, что ее уволят. В результате Руди подбодрил ее, но он выглядел как извращенец, потому что был атаку. Каким-то образом Руди удалось подбодрить Рокси. Внезапно появилась мать Руди, и она захотела пригласить Рокси на ужин, чтобы узнать ее получше. Вечером они ужинали вместе, и Рокси была счастлива поужинать с семьей Руди. Руди тоже был счастлив от того, что переродился. В последующие дни мы видим прежнюю жизнь Руди, и он был избит сборщиками долгов, потому что у него не было денег. А потом он увидел 3 студентов, которых чуть не переехал грузовик. Когда Руди пытался спасти студентов в своей прошлой жизни, он очнулся от своего кошмара. Он понял, что заснул, потому что у него не осталось МП. После того, как он задремал,
Он услышал, как его родители стонут, и ему захотелось подразнить их. Внезапно Руди увидел Рокси, которая была возбуждена, услышав стоны своих родителей. Прошло уже полгода с тех пор, как Рокси стала его домашним репетитором. По вечерам Руди всегда преподавали теорию магии, и он всегда пытался заглянуть Рокси в трусики. Рокси знала, что Руди извращенец, и она сделала ему замечание. Рокси объяснила Руди, что она демон, и именно поэтому родители Руди были удивлены в первый же день. После этого Руди узнал, что 500 лет назад началась война, и демоны, которых называли заколдованными, были самыми сильными из них. Раса заколдованных была изгнана на континент демонов, и о них ходило много злых слухов. В результате Рокси приказала Руди держаться подальше от заколдованных демонов. Затем Рокси объяснила, что иногда ее волосы выглядят зелеными из-за яркого света. Руди думал, что он получил бесконечный рис, потому что играл во множество симуляторов свиданий. Позже Руди попытался увидеть Рокси, когда она переодевалась, но она сразу же заметила его. Еще через 6 месяцев Руди научился в совершенстве владеть продвинутой магией. Он также продолжал тренироваться вместе со своим отцом в искусстве владения мечом. К сожалению, Руди был одарен только в магии, и ему не хватало таланта к фехтованию на мечах. Несколько дней спустя Рокси помогала другим жителям деревни поливать пшеницу. Руди наблюдал за другими детьми, играющими на улице, но он боялся других людей. Причина была в том, что в его прежней жизни над Руди всегда издевались. Потом Рокси увидела подавленного Руди и спросила, что происходит, но Руди не хотел ее беспокоить. После этого они любовались прекрасным видом на деревню. Рокси рассказала ему больше о мире, который находится за горами его деревни. А потом Рокси предложила ему найти школу магии, чтобы стать великим магом. Руди не хотел показывать свои страхи и сказал, что он доволен преподавательскими навыками Рокси. Ей стало очень грустно, потому что она знала, что однажды Руди превзойдет ее по таланту. Через год они отпраздновали день рождения Руди, и Пол подарил своему сыну меч. Он понимал, что Руди еще слишком мал для настоящего меча, но Пол хотел, чтобы Руди стал сильным и славным воином. Затем Руди получил от своей матери волшебный гримуар, и он был в восторге от ее подарка. Наконец Рокси подарила ему волшебную палочку, чтобы увеличить его магическую силу. Он поблагодарил Рокси и был очень рад своей новой палочке. Внезапно Рокси стало грустно, потому что на следующий день у Руди был заключительный экзамен. Руди боялся выходить за пределы своего дома. И тут он вспомнил свою прежнюю жизнь. Над ним всегда издевались другие ученики, и он хотел заполучить какую-нибудь сверхспособность, чтобы изменить свою жизнь. Кроме того, он боялся выходить на улицу, а другие ученики не переставали издеваться над ним. К сожалению, он прятался в своей комнате, пока не стал мужчиной средних лет. На следующий день у Руди был последний день с Рокси, и он боялся выходить на улицу. Рокси думала, что Руди боится лошадей, и она поехала с ним вместе верхом. Руди боялся покидать свой дом из-за плохих воспоминаний. Когда Руди покинул свой дом в первый раз, он очень нервничал. Потом он понял, что все они пялятся не на него, а на Рокси. Причина была в том, что все жители деревни знали Рокси и вежливо приветствовали ее. В результате Руди смог преодолеть свой страх выйти на улицу и познакомиться с прекрасной природой. После этого у Руди начался последний выпускной экзамен, и Рокси захотела использовать магию воды священного уровня. Она смогла произнести это заклинание только один раз, и Руди тоже должен научиться им пользоваться. Потом Рокси начала читать заклинание и вызвала сильную грозу. Внезапно пошел дождь, и гроза стала еще сильнее. Когда Рокси сконцентрировала магию, в их лошадь Караваджо ударила молния. Рокси немедленно остановила заклинание и мгновенно исцелила Караваджо. Рокси извинилась и сказала, что хочет посмотреть, как Руди использует это заклинание. Потом Руди достал свою волшебную палочку, и Рокси защитила Караваджо. Так вот, Руди начал использовать сильную магию воды, а также создал грозовое облако. Во время произнесения заклинания Руди было грустно, потому что ему пришлось попрощаться с Рокси после финального испытания. После этого он захотел показать Рокси, как многому он научился, и ему удалось успешно произнести заклинание. Позже Рокси похвалила его за то, что он сотворил еще более мощное заклинание, чем она сама. После этого Рокси поздравила своего ученика, и он был назначен магом воды священного уровня. Вечером Пол и Зенит хотели, чтобы Рокси осталась с ними, но Рокси отклонила это предложение. Она хотела узнать больше о магии, и родители Руди приняли ее решение. Потом Рокси попрощалась с Руди, и он получил в подарок ожерелье. Она сказала, что этот кулон – талисман на удачу. Затем Рокси попрощалась с семьей Руди, и все они были опечалены. Руди побежал за ней и поблагодарил ее за то, что она так многому его научила. Несколько дней спустя Лилия обнаружила, что Руди украл пару трусиков у Рокси. В последующие дни Руди искал трусики, которые он украл у Рокси. Тем временем его родители дурачились в саду перед своим домом. А потом появился Руди и попросил разрешения поиграть на улице. Его родители были счастливы, что он в первый раз решил поиграть на улице. А потом Пол сказал своему сыну, чтобы он был добр к соседским детям. После этого Руди пошел поиграть на улицу, и его родители пожелали ему приятного времяпрепровождения. Позже, когда Руди гулял по лесу,
он услышал голоса мальчиков, которые называли кого-то демоном. Внезапно кому-то захотелось бросить камень в ребенка, над которым издевались. Руди тут же подбежал и остановил плохого мальчика с помощью водяного меча. Они разозлились на Руди и попытались напасть на него с грязевыми шариками. Руди был сильнее их и смог отбиться от них с помощью своих заклинаний водяного шара. После этого Руди увидел дрожащего человека и был впечатлен тем, что мальчик, над которым издевались, выглядел таким милым. Руди захотел помочь ему и привести его в порядок с помощью своего заклинания водяного шара. Мальчик подумал, что Руди пытается запугать его, но потом понял, что Руди не упоминал о том, чтобы причинить ему вред. Затем Руди проверил, является ли этот человек заколдованным демоном. Так вот, Руди почувствовал облегчение от того, что маленький мальчик не был заколдованным демоном, и он обратил внимание на уши. Позже Руди узнал, что мальчик полуэльф, но ни у одного из его родителей не было зеленых волос. Внезапно мальчик заплакал, и Руди попытался подбодрить его. Затем ребенок, над которым издевались, спросил, почему Руди помог ему. Руди ответил, что он хочет помочь тем, кто слабее, и предложил ему стать его новым другом. Затем Руди представился и узнал, что мальчика зовут Сильфида. Во второй половине дня они вместе играли, и Руди узнал, что Сильфида никогда в жизни не встречала ни одного хорошего друга. После этого Сильфида спросила, не может ли Руди научить его использовать заклинание водяного шара. И вот Руди решил научить своего нового друга нескольким магическим заклинаниям. Вечером Руди попрощался с ним и поздно ушел домой. Пол ждал его и был в ярости против своего сына Руди по какой-то причине. Затем Руди обвинили в том, что он избил соседского мальчика. Руди хотел объяснить Полу, что произошло какое-то недоразумение, но тот его не слушал. Руди тоже разозлился и стал очень непокорным по отношению к своему отцу. В результате Руди получил пощечину от своего любимого отца, и он лежал на земле. Так вот, Руди был разочарован поведением своего отца, потому что не доверял ему. Потом Полу стало грустно, и он узнал о том, что его сын защищал кого-то, над кем издевались. Он извинился перед Руди, и у них произошла их первая семейная ссора. Его отец тогда удивился, почему он поссорился со своим сыном. Пол мог думать только о раненом мальчике по соседству, и он боялся, что Руди превратится во зло, потому что он уже может использовать высокоуровневую магию в своем юном возрасте. В течение ночи Полу все еще было стыдно за свое поведение по отношению к Руди, и он боялся, что Руди больше не любит его. После этого началось следующее лето, и Руди начал тренироваться в искусстве владения мечом. Кроме того, за эти 6 месяцев Сильфида сумела выучить сильные заклинания. Сильфида быстро училась, и она заметила, что Руди не читает заклинания наизусть. Затем Сильфида попросила Руди научить его также бессловесной магии. В результате Руди попытался научить Сильфиду, и Сильфиде сразу же удалось научиться использовать бессловесную магию. Так вот, Сильфида попыталась выяснить, как Руди использует бессловесную магию, но у нее ничего не вышло. Руди не верил в Сильфиду, потому что у него тоже были проблемы с использованием бессловесной магии. Но Сильфу удалось научиться бессловесной магии без каких-либо проблем. Позже они вдвоем играли на фермерских полях. Однако Руди понял, насколько хороша Сильфида, и он завидовал ее внешности. Внезапно пошел дождь, и Сильфида была приглашена к Руди домой. Горничная Лилия уже пустила воду в ванной и заметила, что Сильфида девочка. А потом Руди захотел искупаться вместе с Сильфидой. Он удивился, почему Сильфида не хочет раздеваться сама. А потом Руди просто снял с Сильфиды ее одежду, и Руди не понял, почему она не хочет снимать трусики. Руди силой снял с нее трусики и понял, что Сильфида девочка. После этого Пол купался вместе со своим любимым сыном и пытался подбодрить его. Руди чувствовал себя виноватым, потому что знал, что его поведение было неправильным. После этого Руди отправился извиняться за свое грубое поведение. Он сказал, что сожалеет о том, что думал о ней как о мальчике, и она заплакала еще сильнее. Пол был потрясен тем, насколько глуп его сын, потому что он полностью испортил свои извинения. На следующее утро Руди тренировался вместе со своим отцом и сразу же проиграл. Пол заметил, что у его сына есть некоторые проблемы с девушками. Так вот, Пол дал своему сыну несколько советов относительно женщин. В результате Руди понял, что он сделал не так, и его отец смог успешно подбодрить его. Внезапно к ним пришла Сильфида, и Руди попытался последовать совету своего отца, но повел себя очень жутко. Так что он просто попытался быть честным с Сильфи и сказал, что скучает по играм с Сильфи. Она приняла извинения и захотела снова поиграть с Руди. Тем временем Руди был счастлив, что у него есть такая милая девочка в качестве друга детства. Они снова поладили и смогли хорошо провести время, смеясь вместе. Несколько недель спустя Руди узнал, что Зенит снова беременна, и вся семья была счастлива. Во второй половине дня за обедом горничная Лилия внезапно сказала им, что она тоже беременна, и Пол был потрясен этой новостью. Так что Пол извинился за то, что изменил Зениту с горничной Лилией. Вечером Зенит плакала и не могла поверить, что Пол изменил ей с горничной Лилией. Потом Зенит спросила Лилию о ее плане, и она ответила, что останется и поможет ей родить. После этого она хотела поехать домой, но Зенит знала, что она не выживет вместе со своим ребенком. Зенит не знала, что ей теперь делать. Руди все слышал и уже подумывал о том, чтобы сделать Лилию частью своей семьи. Тогда Руди попытался переложить всю вину на своего отца
и его мать поверила Руди, но заставила Лилию сказать, что он невиновен. После этого Руди попытался убедить свою мать оставить Лилию у них в качестве горничной. Зенит все еще была расстроена и смирилась с решением Руди позволить Лилии остаться в ее доме. Так вот, Зенит сказала Лилии, что теперь она стала частью ее семьи. Кроме того, Зенит хотела отругать Пола за то, что он ей изменил. Тем временем Лилия была благодарна Руди за помощь. На следующее утро Пол выместил свой гнев на Руди, и Лилия удивилась, почему Руди помог ей. Тогда мы видим, с чего началась проблема, потому что Лилия была очень возбуждена каждую ночь. Причина была в том, что Пол и Зенит стонали каждую ночь, и ей тоже нужно было немного пообщаться с мужчинами. Потом мы видим Руди ребенком, который каждый день играл с трусиками Лилии. В прошлом она находила его очень жутким. Она всегда считала Руди извращенцем, но со вчерашнего дня Лилия стала относиться к нему как к святому, который спас жизнь ее ребенку. Год спустя у Руди родились новые братья и сестры, и Пол каждый день играл с ними. Внезапно обе девочки начали плакать, и матери немедленно позаботились о них. Руди наблюдал, как родители нянчатся с детьми, и ему захотелось стать действительно крутым старшим братом. С момента рождения своих братьев и сестер Руди лучше узнал Лилию. Кроме того, он узнал, что Лилия и Пол знали друг друга с детства. А потом Руди призвали на тренировку владения мечом. Он знал, что его отец был ризлером, но все равно уважал своего отца, потому что он очень сильный. Потом Руди попытался атаковать его с помощью магии, но его отец обладал наблюдательностью и смог увернуться от атаки Руди. В результате Руди проиграл, и его отец высмеял его, так что Руди стал подразнивать своего отца. Внезапно Пол спросил, не рассердится ли его мать, если он теперь будет спать с Лилией. Руди сказал, что ему не следует этого делать, но Руди тоже был мужчиной и понимал своего отца. Он знал, что его отец был подонком, но он ему очень нравился. Внезапно Пол спросил, не хочет ли он когда-нибудь пойти в школу. Пол сказал, что ему все равно не нравится учиться в школе, потому что там учатся только аристократы. Руди узнал, что благородные девушки не занимаются спортом и в будущем становятся очень толстыми. Тогда Пол посоветовал своему сыну сосредоточиться только на одной девушке. Позже Руди понял, что Сильфи скоро превзойдет его в своих знаниях магии. Внезапно Сильфи заметила, что он все время о чем-то думает. Руди сказал, что хотел бы пойти в школу, но Сильфи стало грустно. Она не хотела, чтобы Руди покидал ее, и начала плакать. Руди подбодрил ее, и у него не было ни малейшего намерения оставлять ее. Вечером он уже мечтал жениться на Сильфи, чтобы весело провести с ней время. Внезапно появился его отец, и у него было письмо для Руди. Рокси сказала ему, что у нее появился новый ученик, который очень похож на него. Ее новый ученик тоже был извращенцем и часто крал ее трусики. Он часто лапал Рокси, и она наказывала его. Она также предложила Руди пойти в магическую школу Рено, чтобы узнать больше о магии. Пол был впечатлен Рокси, когда она стала магом класса Король воды. А потом он спросил Руди, действительно ли он украл трусики Рокси. В тот вечер Руди задумался над словами Рокси о поступлении в магическую академию. На следующее утро он позавтракал со своей семьей и попросил своего отца об одолжении. Пол был удивлен, узнав, что Руди планирует поступить в магическую школу Рено. Тогда он спросил своего отца, может ли он пойти в магическую школу вместе с Сильфи. Он попросил своего отца оплатить обучение за них двоих, но тот отказался. Причина заключалась в том, что у семьи Руди не было достаточно денег даже для того, чтобы оплатить учебу за одного человека. Тогда Руди попросил его найти работу, чтобы он мог также оплачивать учебу Сильфи. Пол хотел помочь своему сыну и поддержал его идею. На следующий день появилась женщина-зверочеловек. Руди был впечатлен сексуальным телом зверочеловека Джиллейн. Затем Зенит поприветствовала свою старую подругу-авантюристку Джиллейн. Она встретила малышку Нору и сказала, что, к счастью, она не похожа на Пола. Внезапно Зенит и Лилия попрощались с Руди, и Пол объяснил ему все обстоятельства. В результате Пол начал бороться против своего сына, а Руди попытался победить его с помощью магии. Пол был очень талантлив в обращении с мечом, и ему удалось загнать своего сына в угол. В этом бою Пол показал свою истинную силу. Он хотел показать Руди, что ему не хватает силы. Однако Руди был нокаутирован и очнулся в карете. Потом он встретил Джиллейн и был сбит с толку. Он сам не знал, почему ехал с ней в карете. Как мы видим, Руди захотел узнать причину, по которой он ехал в карете вместе с Джиллейн. Внезапно Джиллейн бросила ему письмо от его отца и попросила прочитать его вслух. В письме было написано, что Пол первый высмеял Джиллейн, назвав ее гориллой. Джиллейн разозлилась, но Руди сумел успокоить ее и сказал, что он просто пошутил. А потом Руди узнал, что его работа заключается в том, чтобы обучать магии благородную девушку. После этого Руди также узнал, что его отец уже соблазнял Джиллейн, а также сказал Руди, что она является мастером боя на мечах. Внезапно Руди узнал, что ему придется расстаться с Сильфи на некоторое время,
и он был зол на решение своего отца. На следующий день он прибыл в город Раа и был удивлен тем, что все служанки были людьми-зверями. Вслед за Руди ему подали виноградный сок, и он поблагодарил слугу. Так вот он выпил первоклассный тропический сок, и тут появился хозяин дома. Руди представился, и он научился манерам аристократа. Потом Филипп сказал ему, что он двоюродный брат его отца, и Филипп заметил, что Руди мало что знает о своей задаче. Однако Руди хвалили за то, что он сильный маг, и Филипп надеялся, что он сможет научить свою дочь магии. Кроме того, он предупредил о том, как его дочь должна себя вести. Филипп сказал, что его дочь не любит знакомиться с новыми людьми. Когда Руди вошел в комнату Эрис, он сразу же занервничал из-за ее высокомерного вида. Он представился Эрис, но она сразу же начала придираться к нему, потому что он на 2 года младше. Она тут же дала Руди пощечину, и он разозлился. Так вот, Руди решил дать ей пощечину в ответ и разозлил ее. Внезапно Эрис сильно ударила его кулаком в лицо и превратилась в дикое животное. Она избивала Руди, но ему удалось сбежать, используя магию ветра. Тогда Руди испугался и не мог поверить, что его отец отправил его к психопатке, которая пыталась его убить. Вечером Филипп рассмеялся и спросил Руди, не хочет ли он бросить свою работу. Руди сказал, что не собирается сдаваться, потому что в противном случае его отец будет смеяться над ним. Потом Руди узнал, что ни один из предыдущих учителей не хотел учить Эрис. Руди подумывал о том, чтобы избить ее с помощью магии. Он знал, насколько опасна была Эрис, и пытался найти другое решение, поэтому ему пришла в голову идея пробудить у Эрис интерес к магии. Ночью Руди был связан, и он хотел показать Эрис, что магия очень полезна. Руди объяснил ей, что их похитили и что она может легко сжечь путы с помощью магии огня. Тем временем Эрис разозлилась и пожаловалась. Внезапно появился злой человек, и эта инсценировка произвела на Руди сильное впечатление. Этот человек разозлился на Эрис и ударил ее ногой об стену. Последовавшая за ним Эрис попыталась ударить мужчину, но он увернулся от всех атак и впечатал ее голову в землю. Руди был в шоке и не понимал, что происходит. Внезапно Руди тоже получил удар, и он все еще думал, что все это было подстроено. После этого Эрис заплакала и лежала на земле, тяжело раненная. Руди хотел ей помочь и использовал целительную магию, чтобы залечить некоторые из ее ран. Однако 2 преступника обсуждали, стоит ли убивать Эрис. Потом Руди понял, что их похитили настоящие преступники, и он мог просто убить их с помощью магии. Он решил отказаться от этой идеи, потому что не хотел учить Эриса неправильному пониманию магии. Эрис все еще был ранен и не мог сбежать без посторонней помощи. Затем мужчины попытались войти в комнату, но Руди заблокировал дверь магии земли. Эрис была в отчаянии и не хотела, чтобы ее оставляли одну. Время поджимало, и она обещала не причинять Руди никаких неприятностей. Внезапно бандиты заметили, что дети выбежали из комнаты. Тем временем Руди полностью исцелил Эрис, и она снова смогла двигаться. После этого они поехали домой, и Эрис подумала, что преступники охотятся за ними. Когда они прибыли в город Раа, Руди был счастлив, что Эрис узнала, насколько полезна магия. Потом Руди увидел слуг ее отца Эрис, и они побежали к нему навстречу. Внезапно Эрис снова похитили, и Руди немедленно погнался за похитителями. Руди использовал мощную магию земли, чтобы преградить им путь. Затем бандит планировал убить Эрис мечом. Руди хотел напасть на бандитов с помощью огненного заклинания. Слуга Филиппа хотел остановить его и сделал ему предложение. Руди заключил сделку, которая позволила ему получить достаточно денег для оплаты учебы в школе. Потом Руди сказал, что это предложение звучит очень заманчиво, и он узнал, что служанка ненавидит Эрис. Бандиты подумали, что Руди заключает с ним сделку, но он отказался. Так что Руди выстрелил своей огненной магией в воздух и вызвал фейерверк. Эрис была удивлена решением Руди спасти ее. Затем Руди бросился на врагов и атаковал их магией земли. Таким образом, он смог освободить Эрис от преступников. Преступники смогли отразить его нападение и попытались убить Руди. Когда Руди смог прижать врага к земле, он был уверен, что сможет победить с помощью своей огненной магии. Внезапно в него полетел меч, и он понял, что не сможет увернуться от вражеской атаки. В последний момент Джиллейн уничтожила меч и начала атаку на противников. У преступников не было ни единого шанса противостоять ей, и Джиллейн немедленно нанесла им удар. После этого Джиллейн поймала слугу семьи Филиппа, и он испугался, увидев королеву мечей. Позже слугу Филиппа поймали, и они вернулись в поместье Эрис. Джиллейн сразу же указала на то, что виновником был его слуга. Филипп немедленно приказал Джиллайну позаботиться о преступнике. Тем временем Эрис была разгневана и напугана плохими воспоминаниями об этом инциденте. Руди понял, что его план провалился. Руди сдался и захотел вернуться домой к своим родителям. Внезапно Эрис остановила его и позволила Руди называть ее по имени. Она также хотела, чтобы Руди остался в их доме. Так что они отправились домой, и Руди был очень счастлив. На следующий день Филипп похвалил Руди за то, что он спас Эрис, и Руди узнал, что он тоже дворянин. Кроме того, он должен сказать, что Гелейн позаботилась об этом деле. После этого появилась Хильда и познакомилась с сыном Пола. Руди представился и сразу же уставился на большую грудь Хильды.
Внезапно появился отец Филиппа, и ему захотелось познакомиться с Руди поближе. Он был удивлен, что у Руди были хорошие манеры, в отличие от его отца. После этого Саос захотел услышать историю о том, как он спас Аэрис, но Руди солгал и сказал ему, что Галан спас Аэрис. Потом Сарос узнал, что в этой лжи виноват его сын. В результате Филипп был избит своим отцом, потому что хотел больше доверять Руди. Кроме того, Руди понял, почему Эрис такая сильная, ведь ее дедушка тоже был чудовищем. Внезапно к ним позвали Эрис, так что она тут же появилась, и Саурос вежливо приказал своей племяннице попросить Руди дать ей уроки магии. Она прислушалась к словам своего дедушки и попыталась попросить Руди об одолжении. Руди был сбит с толку, но Саурос гордился своей племянницей. Потом Руди узнал, что у Сауруса есть склонность к людям-зверям, и именно поэтому Эрис приняла такую забавную позу. На следующее утро Руди тренировался с Эрис на мечах, и их обучал мастер фехтования Джилейн. А во второй половине дня Эрис и Джилейн вместе учились магии, и Эрис было очень весело. Прошло много дней, и Руди учил Джилейн математике и чтению. Тем временем Эрис возилась без дела и создала огромную проблему с огненным заклинанием. Руди сразу же потушил огонь и хотел научить ее математике, но Эрис убежала. Тогда Руди стал искать Эрис, чтобы она научила его читать и писать. С тех пор, как Руди стал ее домашним учителем, она каждый день пыталась сбежать от него, когда ей нужно было попрактиковаться в чтении и письме. Руди пытался разбудить ее, но она не просыпалась. Она так и не проснулась, и у него появилась другая идея. Руди хотел стащить с нее трусики, чтобы разбудить ее. Внезапно Эрис проснулась и заметила, что Руди хочет стащить с нее трусики. Так что она сразу же избила Руди, и он научился не связываться с Эрис. Позже Руди плакал перед Джилейн и надеялся, что она найдет решение, которое поможет мотивировать Эрис к учебе. В результате Эрис усердно училась, но быстро потеряла интерес к учебе. Вслед за Джилейн я рассказал ей историю о своей жизни, полной приключений. Она смогла привлечь внимание наследницы своей историей. Затем Джилейн объяснила, что после того, как родители Руди поженились и покинули группу, у нее всегда были проблемы с деньгами, потому что она не умела считать. Однажды у нее не осталось денег даже на еду, и она съела экскременты монстра. Руди был потрясен, а Джилейн захотела изучать математику именно по этой причине. В результате у Айрис появилась мотивация продолжать учиться. Во второй половине дня Руди тренировался с Айрис в фехтовании, и Джилейн пыталась дать им советы, как улучшить свои навыки. Руди не мог защититься от ее атак. После этого Айрис использовала всю свою силу и победила Руди своим деревянным мечом. После спарринга Айрис сказала, что ему следует больше тренироваться. После этого Джилейн заметила, что Руди часто уклоняется от вражеских атак. Он ответил, что испугался и получил пощечину от Эрис. Эрис сказала, что она смотрит на него свысока именно по этим причинам. Тогда Эрис захотела продолжать тренироваться с Руди, чтобы сделать его сильнее. Вечером Руди захотел немедленно лечь спать, но ему все еще нужно было подготовиться к завтрашним урокам. Потом он задался вопросом, чем в данный момент занимается Сильфи. На следующий день Руди учил Эрис читать и писать, но она вела себя странно. Он забыл назначить перерыв в занятиях, и она разозлилась. Несколько дней спустя Эрис захотела поехать в город, и Руди надеялся, что ее снова не похитят и Джилане не придется спасать ее. Потом Руди похвалил ее милый наряд, но она ударила его по голове. Однако они приехали в город, чтобы повеселиться. Внезапно к Руди подошел мужчина и захотел продать ему что-то ценное. Продавец показал Руди волшебное зелье, которое позволяло ему соблазнять всех женщин. К сожалению, Эрис помешала ему, и он не смог купить любовное зелье. Потом Руди объяснил ей, что он сравнивает цены на товары, чтобы заработать деньги на дропшиппинге. Эрис ничего не знала об электронной коммерции, но из Жизлин получилась бы хорошая деловая женщина. Потом Эрис попыталась доказать, что она тоже деловая женщина, но Руди знал, что она понятия не имеет о денежных расчетах. Позже Руди посмотрел цены на книги, и Эрис предложила купить ему эти книги на деньги своего дедушки. Руди заметил, что Эрис совершенно не разбирается в деньгах. Так что Руди преподал ей урок о богатом папе и бедном папе, и она поняла ценность денег. Руди также понял, что она просто хотела быть милой. Поэтому он хотел научить ее еще большему пониманию денег. Она была счастлива и покраснела. После этого Руди увидел в небе парящую крепость. Руди узнал, что крепость Перуджи победила бога-демона Лаплеса. Внезапно Руди вспомнил об этом. Он слышал эту историю из книги, которую ему читали родители. Руди был удивлен этой историей и захотел узнать побольше о парящей небесной крепости. На следующий день Эрис было очень весело заниматься, и она купила Руди подарок. Он получил в подарок любовное зелье и был потрясен. Руди нервничал и не хотел говорить Эрис, что она купила ему любовное зелье. Когда Руди хотел уйти, Джилейн остановила его. Руди нечаянно уронил свое зелье и назвал его по имени. Потом Руди попытался убежать, но его тут же поймали. Эрис пощекотала его, чтобы узнать побольше о любовном зелье, и он был наказан. В последующие месяцы Эрис тренировалась вместе с Джилейн сражаться на мечах.
В конце концов Джиллейн похвалила свою ученицу и сказала Эрис, что она скоро достигнет продвинутого ранга. После этого Руди научил их зарабатывать деньги с помощью биткоинов, а также произносить сильные магические заклинания. Так что они многому научились у Руди и были счастливы. Когда мы увидели Руди, с которым он закончил работу над изданием Рокси Барби, Эдна внезапно захотела попросить его об одолжении. Так вот, Руди узнал, что Эрис скоро исполнится 10 лет. Главным событием этой вечеринки станет танец в исполнении Эрис. Руди рассмеялся при мысли о том, как Эрис танцует. Потом она сказала ему, что беспокоится из-за того, что Эрис не умеет танцевать. В результате Руди попросили научить Эрис нескольким танцевальным движениям. Он согласился и был готов научить Эрис танцевальным движениям. На следующий день Руди обнаружил книгу, написанную на языке бога зверей. Филипп сказал ему, что язык бога зверей – лучший язык для флирта с мужчинами-зверями. Руди знал, как очаровательны милые женщины-звери, и ему нравились их пушистые ушки. Так что Филипп гордился Руди и знал, что они кровные родственники. Вслед за ним Руди решил выучить язык бога зверя и написал письмо для Рокси. Прошло несколько дней, и у Руди возникли проблемы с изучением языка бога-демона. Внезапно он услышал голос Эрис и узнал, что у Эрис возникли проблемы с изучением танцевальных движений. Горничная Эдна очень волновалась и хотела, чтобы Руди убедил ее пойти на уроки танцев. Так вот, Руди нашел Эрис и спросил о ее проблемах, но она ударила его ногой в лицо. Последовав за ним, он попытался убедить ее вернуться к танцам, но она не захотела учиться танцам. Руди понимает ее чувства, потому что в своей прежней жизни он был неудачником. Внезапно она призналась, что восхищается им, потому что он мог делать все с легкостью. Он ответил, что у него не все получалось идеально, поэтому он пытался учиться, чтобы овладеть всем. После этого ему удалось подбодрить Эрис, и она вернулась к своим урокам танцев. После этого они оба танцевали, но Эрис танцевала как горилла, так что Руди получил травму, танцуя с Эрис. Позже он изучал язык бога зверей, и Джиллейн помогала ему в этом. Так что Руди смог многому научиться, а Эрис также ходила на уроки танцев. Кроме того, Руди продал свою созданную Барби торговцу и получил золотую монету. В последующие дни он танцевал с Эрис, и она смогла научиться благородным танцевальным движениям. Вечером Руди чувствовал себя измотанным из-за ежедневной учебы. Внезапно ему доставили посылку с Amazon, потому что он был членом клуба Prime. Вслед за этим он получил письмо от Рокси, в котором она поблагодарила его за то, что он писал ей каждый день. А потом мы увиделись с Рокси. У нее появился новый ученик, который тоже был извращенцем. Он схватил ее за грудь, и она сожгла его дотла сильным огненным заклинанием. Потом она захотела помочь Руди в изучении языка бога демонов и дала ему несколько советов по его изучению. После этого ее ученица показала Рокси Барби, которая очень похожа на нее. Так что Руди был удивлен, когда новая ученица Рокси купила ему Барби, сделанную своими руками. После этого он узнал о ее советах и почувствовал мотивацию учиться дальше. На следующий день он снова танцевал с Эрис, но у нее, как всегда, были проблемы. Горничная Эдна солгала ей и сказала, что она готова к завтрашнему мероприятию. Но Руди очень волновался, потому что знал, что горничная Эдна солгала Эрис. Затем мы видим события, когда Эрис и аристократам подавали дорогие блюда. Руди наслаждался вкусной едой, и он увидел Эрис в красивом платье. Саурос приветствовал дворян и представил их своей племяннице Эрис. Так что каждый из дворян поздравил ее с тем, что ей исполнилось 10 лет. Внезапно Сорос возглавил главное мероприятие и сказал, если кто-то хочет получить его благосклонность, он должен взять свою внучку за руку. Так что они оба начали танцевать вместе, но мальчик не был подходящей парой для Эрис. После этого они начали танцевать очень хорошо, но Эрис непреднамеренно увеличила скорость. В результате она споткнулась, и Руди забеспокоился. После этого она хотела продолжить свой танец, но все смотрели на Эрис сверху вниз. Эдна и Руди очень волновались, потому что она испортила репутацию своей семьи. А потом Руди пригласил ее на танец, потому что не хотел ее подводить. Дворяне рассердились и перешептывались у них за спиной. После этого Руди начал танцевать с наследницей, но она нервничала и снова споткнулась. Руди понял, что она нервничает из-за того, что испортила танец, поэтому Руди не сдался и нашел решение этой проблемы. Ему пришла в голову идея использовать свои танцевальные навыки Плас-Алтра, и они смогли исполнить прекрасный танец. В результате Руди был на высоте на протяжении всего главного события и заставил Эрис покраснеть. Все были впечатлены их выступлением, и Саурус также гордился ими обоими. После этого Эдна спросила Руди о его секрете. Так вот, он объяснил, что Эрис получила Плюс Ультра, тренируясь вместе с Джиллейн. Именно по этой причине ему удалось потанцевать с Эрис. Внезапно 3 девушки попытались соблазнить мастера Исекая Риза. Тогда Филипп дал ему совет использовать средства защиты для того, чтобы развлекаться с девушками. Вечером он хотел подарить своему ученику несколько волшебных палочек. Джиллейн была очень благодарна Руди за волшебную палочку. После этого Эрис тоже получила волшебную палочку и поблагодарила Руди за его подарок. Внезапно Эрис посмотрела на Джиллейн. Руди сказал, что она также ожидает получить подарок от Джиллейн в качестве своей ученицы. Эрис очень обрадовалась кольцу и хранит его как сокровище. На следующий день Руди проснулся и обнаружил Эрис в своей постели. Вот ему и пришла в голову идея немного подразнить ее, но он тут же передумал. Когда он вышел на улицу, то
то увидел что-то подозрительное. А потом он услышал несколько голосов стонущей женщины. Сорос почувствовал присутствие Руди, и ему было очень весело с одной горничной. Сорос хотел показать ему что-то в небе. Он не знал, что это за плавающая штука, и начал молиться. После этого прошло 2 года. Руди сумел выучить новые языки и получил массу удовольствия. Потом он наблюдал за тренировками Эрис с мечом, и она достигла продвинутого ранга в стиле бога меча. Внезапно он обнаружил, что парящая в небе штука меняет свои размеры. Однако Руди захотел выйти на улицу и увидел Эрис со служанкой. Ему стало любопытно, почему они разговаривают у него за спиной. Внезапно он узнал, что Эрис хочет организовать вечеринку по случаю десятилетия Руди. Тогда Руди погрузился в глубокие раздумья. Он знал, что родился не в главной семье. В результате Руди не получил такого большого события, как Эрис. Внезапно мы увидели маму Эрис, и у нее был такой вид, словно она была в плохом настроении каждый раз, когда видела Руди. А потом горничные приготовили вечеринку по случаю дня рождения Руди. Джиллейн попыталась отвлечь его, потому что горничные попросили дать ей больше времени. Руди хотел перекусить, но вечеринка по случаю его дня рождения еще не была подготовлена. Он сразу понял, что они готовили вечеринку по случаю его дня рождения. Вслед за этим он показал Барби, которая была похожа на его учителя фехтования. Он намеренно забыл создать ей хвост и хотел посмотреть на попку Джиллейн. Потом она спустила штаны, и Руди был шокирован, увидев ее стринги. Она была готова к соревнованиям по бодибилдингу среди физкультурников Арнольда. Внезапно появилась горничная и увидела, как Руди играет с ягодицами Джиллейн. После этого они отпраздновали, что Руди исполнилось 10 лет, и он был очень удивлен. Эрис подарила ему цветы, и он заплакал. Причина в том, что с самого начала ему казалось, что он им не нравится, но все были так добры к нему. Поэтому Саура сказал, что накажет главную семью. Поведение Руди было инсценировано, и Эрис попыталась подбодрить его большим сюрпризом. Он думал, что скоро воссоединится со своей семьей, но у них ничего не вышло. Поэтому мать Эрис попыталась подбодрить его, и он узнал, что она тоже его любит. Внезапно она попросила Руди стать будущим мужем Эрис. Она тоже была нарушительницей спокойствия, и они тоже пытались остановить ее глупости. После этого Эрис получила подарок для Руди. Он узнал, что Эрис купила ему белоснежную палочку, которой пользовались самые сильные маги. Он был удивлен и благодарен Эрис за подарок. После этого они вместе отпраздновали день рождения Руди. Ему очень понравилась вечеринка по случаю дня рождения, и все члены семьи Эрис поздравили его с тем, что ему исполнилось 10 лет. Ночью Филипп сказал Руди, что у Эрис было 2 брата, так что он узнал, что все сыновья, в чьих жилах течет кровь Бори, воспитывались в семье главы семьи. В результате он узнал, почему Хильда ненавидела его первого, потому что ему разрешили остаться в их особняке, но у нее забрали ее собственных сыновей. После этого Филипп спросил Руди, не хочет ли он жениться на Эрис. Руди подумал, что это была шутка, но Филипп не шутил. Внезапно он предложил Руди полакомиться вишенками его дочери и стал следующим главой главной семьи. Руди не хотел вмешиваться в семейные проблемы и отклонил предложение Филиппа. Затем Руди направился в свою спальню и сразу же пожалел о том, что отклонил это предложение. Войдя в свою спальню, он был потрясен, увидев Эрис, которая ждала Руди. Ответила Эрис. Она подумала, что ему одиноко, и захотела переспать с ним сегодня вечером. У Руди появился исекай рис, и у него появились озорные мысли. Внезапно он начал снимать свою порцию и начал целовать Эрис. Но он просто вообразил все это и понял, что не начинал. Однако он не смог устоять, потому что был просто мужчиной, который хотел получить немного любви. Эрис нервничала, и у нее был опыт общения с мужчинами. Когда Руди последовал за ней, он начал целовать и прикасаться к ней. Она чувствовала ауру Риза от Руди и ждала, что ей будет весело. Внезапно он прикоснулся к ней, и она отвергла его. Руди был избит силой гориллы Эрис, и он потерял сознание. После этого он погрузился в глубокие раздумья и не понимал, что же он сделал не так. Так что ему показалось, что он неправильно понял ее сигналы. Кроме того, он подумал, что она просто хотела быть с ним поласковее. Потом он захотел извиниться перед наследницей, но она не рассердилась на него. Она приняла его извинения и сказала ему, что сейчас она не готова к тому, чтобы заводить детей. И сказала ему, что он может попробовать сделать это снова, когда ему исполнится 15 лет. Так что Руди был счастлив, потому что она не сердилась на него. Кроме того, он праздновал свою победу, потому что ему разрешили надкусить ее вишенку, если ему исполнится 15 лет. У него была целеустремленность, но он помнил о своем обещании, данном своей подруге детства Сильфи. После этого мы видим, как Сильфи навещает семью Руди и всегда играет с его младшими сестрами. Сильфи хотела послать Руди семейное ожерелье и спросила о подарке Лилии для Руди. Потом Айше захотелось поиграть с Сильфи, и она была очень рада, что ее похвалили. Зенит и Лилия были счастливы видеть, что Сильфи ведет себя с ними как старшая сестра. Кроме того, они были рады, что она смогла остановить хулиганов в их городе без помощи Руди. Позже Зенит напугала свою маленькую дочь, и Нора начала плакать. А потом Пол вернулся домой и вместе со своей семьей увидел грозовые тучи. Тем временем Рокси была измотана из-за того, что учила своего жуткого ученика. Потом она тоже посмотрела на небо и увидела грозовые тучи. После этого мы увидели таинственного парня, который был на горе. Внезапно на него напал огромный дракон с его огненным дыханием. Таинственный парень остался невредим и продемонстрировал свою силу. Он просто смотрел в глаза дракону,
и тот мог напугать его. Внезапно он удивился, увидев грозовые тучи. Еще один человек также обнаружил грозовые тучи, вызванные абсурдным количеством маны. Ее звали Киширика, и она называла себя великим императором мира демонов. Затем мы видим дворец Лаплеса, и он посылает слугу, чтобы устранить опасность. Однако Руди был снаружи со своими друзьями и хотел испытать свою новую волшебную палочку. А потом он начал произносить свое самое сильное заклинание, но остановился. Внезапно Джелейн использовала свой зеленый глаз Ренегана и увидела, что надвигается атака. Вскоре после этого на них напали, и Джелейн попыталась защитить своих учеников. Внезапно она оказалась сражающейся с одним из слуг лорда Перуджи. Тогда они смогли бы устранить это недоразумение, и Руди был сбит с толку. Он был глубоко погружен в свои мысли, но странная штука в небе исчезла. Внезапно парящая штука взорвалась, и Джелейн попыталась защитить их, но ей не удалось добраться до них, так что Руди хотел убежать, но вернулся, чтобы защитить Эрис. После этого Руди снова оказался в своем старом теле и встретился с Человеком-богом. Он думал, что его новая жизнь Исекая в роли Руди была всего лишь сном. Внезапно бог-мужчина объяснил, что у него просто такое толстое тело, потому что это его ментальное тело. После этого бог-мужчина рассказал ему о злобном боге-драконе. Бог-мужчина хотел дать ему несколько советов, но Руди отказался, потому что боялся, что его обманут. Внезапно бог-мужчина сказал Руди, что он скоро умрет, потому что континент демонов – суровая земля. Руди был сбит с толку и узнал, что массовая катастрофа с маной перенесла его на континент демонов. После этого он захотел услышать совет Человека-бога. После этого Руди проснулся и был счастлив, что остался жив. А потом он увидел спящую Эрис и задался вопросом, где же Джелейн. Внезапно он увидел заколдованного демона со страшным лицом. Руди был потрясен, потому что все говорили им, чтобы они бежали, увидев заколдованного демона. Так вот он был готов произнести сильное заклинание, но заметил, что заколдованный демон не хочет причинять ему вреда. Внезапно Руди поприветствовал его на языке своего бога-демона, и заколдованный демон был поражен. Следуя за фальшивым Зора по приказу желания, Руди объяснил, как он нашел их на земле, чтобы спасти. Руди узнал, что заколдованный демон спас их обоих и больше никого не видел. После этого заколдованный демон был удивлен, потому что Руди больше не боялся его. Руди ответил, что ему не было страшно, потому что он спас их. Затем Руди представился и сказал, что ему было приятно познакомиться с Рагердом. Так вот, они болтали друг с другом. Затем Руди рассказал Роджерду о катастрофе с маной. Так вот, он ответил, что доставит их спасенными на родину. Внезапно Эрис проснулась и в первый раз увидела заколдованного демона. В результате она заплакала и попыталась позвать Джелейн за то, что та спасла ее. Руиджерд сказал, что это нормальная реакция человека, который в первый раз встретился с заколдованным демоном. Затем наследница представилась и начала непреднамеренно грубить. Она испугалась и спряталась за спиной Руди, но потом поняла, что он не такой уж плохой парень. Потом она пожаловалась, что распространяют ложь о заколдованных демонах. Внезапно Руди сказал, что она может попросить Роджера стать ее другом. Она была очень застенчивой, поэтому Ричард попросил ее первого стать его друзьями. В результате они оба подружились, и Руди задумался о том, как добраться домой. На следующее утро Эрис с нетерпением ждала начала их путешествия по континенту демонов. Кроме того, началось новое путешествие Руди, и жаркая погода измотала их. Кроме того, Роджер победил огромного монстра, и они оба были впечатлены. После этого Эрис спросил Роджера, как ему удалось почувствовать опасного монстра. Роджер ответил, что он чувствует монстра одним глазом на лбу. Затем он сказал, что будет сопровождать их и защищать во время путешествия. Прибыв в новую деревню демонов, Роджер спорил с демоном с голубыми волосами. Причина в том, что сельский житель считает, что люди выглядят подозрительно. Тогда Роджер разозлился и велел ему позвонить шефу полиции. Потом Руди узнал, что демоны могут пользоваться телепатией, и позвонил шефу полиции. Вслед за ним Руди поздоровался с шефом деревни, и тот обрадовался, что выучил язык бога демонов. Он спросил Руди о его ожерелье, и один из демонов был потрясен, услышав, что Руди ученик Рокси, потому что он был отцом Рокси. Потом им разрешили войти в деревню, и Руди был потрясен. Он видел много демонов женского пола, которые были похожи на Рокси. Кроме того, отец Рокси сказал, что Рокси покинула деревню 20 лет назад, а демоны живут дольше, чем обычные люди. Однажды Руди сказал отцу Рокси, что она теперь работает учителем в другом человеческом королевстве, и его отец был рад, что Рокси здорова. Однако Руди попытался съесть странный на вид суп, и хриплый узнал о таинственном свете. Он был удивлен катастрофой с маной, а Эрис устала. После этого она спала на коленях у Руди, и у него были грязные мысли о ней. Потом Роджер сказал своему другу Рокусу, что будет сопровождать детей, но проблема в том, что он не смог въехать в города. Руди узнал, что у него было много проблем, как у заколдованного демона, но он всегда хотел помочь брошенным детям, и Руди узнал, что он также спас девочку, стоявшую позади него. После этого Ракус рассказал Руди о цели Райерда – развеять плохую репутацию племени заколдованных демонов. Руди спросил о войне и плохих слухах о заколдованных демонах. Тогда Райерд разозлился и сказал ему, что слухи о них неверны. Руди узнал, что в прошлом они были союзниками героя Лапласа,
но однажды он предал заколдованных демонов. В результате Лаплас распространил мнение, что все заколдованные демоны опасны. Руди был удивлен правдивой историей, поэтому Рад сказал им, что копья, которые дал им Лаплас, были прокляты сильным заклинанием. Кроме того, копья управляли заколдованными демонами, которые убивали их собственную семью. Рад был разгневан и, как лидер заколдованного демона, хотел показать всему миру правду. Внезапно Руди решил помочь Рагерду, поставив перед собой цель развеять дурную репутацию племени заколдованных демонов. На следующий день Руди попрощался с ним и был поражен видом Рокари. Причина в том, что ей было 102 года, но на вид ей было около 25. Потом Руди сказал родителям Рокси, что хочет стать ее будущим мужем. В результате отец Рокси подарил Руди меч. Затем Эрис поблагодарила родителей Рокси за их доброту. После этого они продолжили свой путь, и Руди с нетерпением ждал возможности помочь Роджеру в достижении его цели. Так что Роджер тоже с нетерпением ждал этого момента, потому что хотел сопроводить этих двоих детей обратно на родину. В последующие дни Эрис опробовала свой новый меч и победила многих сильных демонических волков. Руди попросил ее оставить ему немного, но она уже победила их всех. Вечером Эрис сказала, что всегда мечтала так жить. Руди не разделял ее мечту, и ему не хватало японских блюд, таких как рис с жареной говядиной. На следующий день они прибыли в новый город демонов, который назывался Рикарису. Тогда Руди был очень взволнован, увидев много разных демонов. Эрис тоже была поражена, и Руи Джаред объяснил им, что на демоническом континенте существует множество различных племен демонов. Кроме того, он узнал, что заклинание демон получило прозвище Тупик, и им нужно найти решение, чтобы войти вместе с Роджером в город. Затем Руди пришла в голову блестящая идея, и он смог незаметно провести Роджера в город. Наследница сразу же была поражена красотой города. Вслед за Руди у него возник план зарегистрироваться в качестве искателя приключений, чтобы заработать немного денег. А потом мы видим, как искатели приключений играют вместе и дурачатся. Появились Руди и Эрис, и они оделись как панки, но никто не испугался. План Руди провалился, и он позвал Ругерда, чтобы тот вошел в дом. Руди сказал им, что он знаменитый заколдованный демон, но ему никто не поверил. Все искатели приключений смеялись и смотрели на Руди сверху вниз. Он был счастлив, потому что его план сработал, и волосы Ругерда стали синими. После этого Руди уставился на грудь секретарши гильдии, и его группа была зарегистрирована под названием Тупик. А потом Эрис захотелось поохотиться на каких-нибудь монстров, но она не умела читать на языке бога демонов. Руди выбрал задание морского ранга, и другой искатель приключений высмеял его. Причина была в том, что он назвал свою вечеринку тупиковой, а искатель приключений подумал, что Руди глупый. Однако Руди проигнорировал их и захотел выйти на улицу со своими друзьями. Внезапно демон-лягушка начал провоцировать его, но он сразу же почувствовал его ауру страха. Снаружи Эрис жаловалась, потому что хотела убить несколько драконов. Но Руди сказал, что они должны отпраздновать этот день, потому что никто не смог опознать Ругерда как заколдованного демона. Позже Эрис увидела голубой свет в небе и была поражена. Ночью Руди бронировал номер на 3 человек. Внезапно 3 парней попытались подойти к Эрис, но она проигнорировала мальчиков-демонов. Она отказалась и ударила мальчика кулаком в лицо. Она была в ярости, потому что ее новое пальто было порвано. Руди был потрясен, увидев, как Эрис наказывает мальчиков, и он немедленно остановил Эрис за то, что она их избила. Затем Руди исцелил мальчика-демона и извинился за свое поведение. Руди узнал, что мальчики просто хотели предложить им обоим присоединиться к его группе. Так вот, Руди сказал им, что у него есть своя собственная вечеринка под названием Тупик. А потом Курт пожелал ему удачи, но сказал, что он будет лучшей партией искателей приключений. Позже в комнате Руди сказал Эрис, что завтра он починит ее любимое пальто, и ему удалось подбодрить ее. Кроме того, он хотел найти хорошее задание, чтобы заработать денег на еду. Внезапно он снова встретил Человека-бога в своих снах. Он, как всегда, был подозрителен и дал ему свой следующий совет. Руди сказал, что ему следует поторопиться, потому что он терпеть не может находиться в своем старом теле. После этого он дал Руди совет принять участие в поисках потерянного котенка. Руди проснулся и увидел, что Эрис наблюдает за небом. Она очень волновалась и спросила Руди, доберутся ли они до дома. Кроме того, она беспокоилась за свою семью, но Руди сказал ей, что они доберутся домой в целости и сохранности. Так что слова Руди приободрили ее. На следующий день они искали котенка, и Роджер использовал свою силу 3-го глаза, чтобы найти котенка. Он почувствовал ауру котенка и привел их к пещере. Эрис сказала, что это место ужасно воняет, но им нужно войти в пещеру, чтобы спасти маленького котенка. По дороге в поисках котенка Руди понял, что этот котенок – взрослая пума. Руди предпочел бы Найк, а не пуму, но он смирился со своей судьбой. Внезапно они услышали голоса группы демонов. Руди и его друзья прятались, и он начал атаку на бандитов. Однако бандиты были пойманы заклинанием Руди. Ричард и наследница сразу же победили врагов, и они поймали их. Я следил за Руди, который пытался получить какую-то информацию, но его ударили ногой в живот, так что он получил травму, и Редерт разозлился. Причина в том, что Роджеру не нравилось, когда кто-то причинял боль невинному ребенку. Руди сказал, что ему не следует совершать такие жестокие поступки, потому что это не поможет репутации заколдованных демонов. Роджер устроил неприятности, и наследница отругала его. А потом Руди сказал, что он должен пообещать ему
никогда больше не совершать жестоких поступков. После этого преступники сказали им, что они похищают домашних животных. Внезапно Редьярду захотелось снова покончить с жизнью преступников, но Руди остановил его. Кроме того, у него появилось решение, как их спасти. Он попросил их объединиться с отрядом Руди, потому что хотел получить задание более высокого ранга. Тогда РЖД был против его плана, но Руди объяснил ему, что с их помощью они смогут заработать больше денег, а также улучшить репутацию заклинательного племени. Внезапно РЖД поднял шум, но Эрис отругала его. Она объяснила ему, что он не должен быть плаксивым ребенком, и попыталась переубедить его. Так что они смогли объединиться с группой авантюристов, и их повысили до авантюриста с ранга. Затем Руди приказал им выбрать задание ранга В, и он хотел обменять его на задание ранга F. Внезапно появился конный демон и посмотрел сверху вниз на две группы искателей приключений. Он оскорбил их и пожелал им удачи, чтобы выжить как искателям приключений. А потом мы увидели Рокси. Она обнаружила доску с именами погибших в результате огромного взрыва маны несколько недель назад. Она была рада, что Руди и его семья живы. Внезапно она увидела письмо Пола, и за спиной Рокси появились два искателя приключений. Так Рокси узнала, что оба искателя приключений были друзьями Пола. На следующее утро Руди принял участие в квесте «Охота на монстров». Эйрис был мотивирован на то, чтобы избить нескольких монстров, и они уже были на пути к тому, чтобы найти монстра. Позже они вошли в страшный лес, и Эйрис обнаружил там нескольких искателей приключений. Три мальчика, которых они встретили несколько дней назад, спорили с огромным демоном Диким Кабаном. Руди спросил их, видели ли они каких-нибудь монстров, и узнал, что другие искатели приключений приняли участие в том же квесте. После этого демон Дикий Кабан разозлился, потому что велел детям идти домой. Три мальчика-демона не захотели позволить ему получить всю награду, и он последовал за демоном Диким Кабаном. Потом Руди сказал Эрис, что, похоже, их работа пересекается, но он не хочет возвращаться домой. Внезапно Руджерт забеспокоился о трех мальчиках-демонах и захотел им помочь. Но Руджерт смог убедить Руди помочь этим трем мальчикам. Так вот, Руди планировал проследить за ними, и Эрис была разочарована решением Руди, потому что ей хотелось побить нескольких монстров. А потом они последовали за мальчиками в лес. Внезапно появился чудовищный паук и напугал их. Они убежали, а другой монстр попытался съесть троих мальчиков. Руди не хотел помогать им до тех пор, пока они не впадут в отчаяние, потому что у него есть грандиозный план, который сработает только после того, как они будут совсем в отчаянии. Поэтому он подождал, чтобы спасти троих мальчиков. Он планировал спасти троих мальчиков в самый последний момент. Внезапно один мальчик-демон был тяжело ранен и истекал кровью. Эрис и Ругерт немедленно отреагировали и побежали навстречу монстрам, так что они победили их сильными атаками. Эрис увернулась от атаки гигантской змеи и использовала свою сверхспособную змеиную атаку, чтобы победить монстра. После боя Ругер спросил мальчика, все ли с ним в порядке. Потом он подошел к Руди и спросил, почему тот остановил его. Руди было стыдно, и его ответ разозлил Рогерда. Ругерт сказал, что если он не остановит его, то мальчик будет жив. Один из мальчиков-демонов попытался остановить драку между Руди и РЖД, но РЖД проигнорировал его. Поэтому он остановил РЖД и сказал, что они тоже искатели приключений и знают об опасности. Курту было грустно, и он остановил их обоих, чтобы они не дрались друг с другом. Потом Роерт извинился за то, что обращался с ним как с маленьким ребенком. Позже группа Руди сопроводила их в безопасное место. Они попрощались и захотели вернуться в город. Руди было стыдно за свой эгоистичный план. Внезапно они услышали какие-то звуки борьбы. Поэтому они бросились на поле боя и увидели много раненых людей. Там показалась кобра в красном капюшоне, и он был одним из тех, кто был в крови. Кобра пыталась съесть дикого кабана, и Руди спросил, готовы ли они к битве. После этого Руди предпринял магическую атаку против кобры в капюшоне. Роерт получил силу склепов и пронзил гигантскую кобру своим копьем в капюшоне. Затем Эрис попыталась начать атаку, но у нее ничего не вышло. Руди тоже пропустил свою атаку, и Руди смог вовремя остановить кобру. В результате Эрис разрубила кобру на две части. Руди применил вторые заклинания, и ему удалось уничтожить кобру кровожадности с помощью сильного заклинания взрыва. Так что Эрис проверила, победили ли они, и отпраздновала победу над коброй. Руди поблагодарил Ругерда, но все еще был зол, потому что им не удалось спасти искателя приключений. Вернувшись в город, Руди и его группа подверглись оскорблению со стороны демона-лошади. Внезапно Руди узнал, что демон-лошадь раскрыл его секрет, чтобы обменять задание на другую сторону. Демон-лошадь был похож на Невилла Папермана из Икарли, и он хотел донести на них в гильдию. Так вот, Руди пригрозили дать ему денег, иначе он раскроет свой секрет гильдии. У Руди были большие неприятности, и он не сделал того, что должен был сделать сейчас. После этого он попытался найти решение и сказал Эрис, что ей ни о чем беспокоиться. Самой большой целью Руди было благополучно доставить
доставить Эрис домой. Внезапно он тайно произнес магическое заклинание и рискнул своей жизнью, чтобы разозлить Роджера. Прежде чем Руди успел произнести свое заклинание, Роджер раскрыл свою истинную личность. Лошадиный демон испугался и заставил всех разбежаться. Роджер знал, что Руди попал в беду и хотел избить лошадиного демона. Роджер угрожал ему и не позволил ему настучать на них. Лошадиный демон упал в обморок от страха, и Роджер смог решить проблемы Руди. Внезапно стражи порядка захотели арестовать Рогерда. Ему удалось сбежать от стражи и покинуть город. После этого Руди увидел мальчиков, которые тоже были напуганы. Руди спросил их, почему им так страшно, а потом Руди ушел от них, и он был разочарован их поведением. Курту было стыдно, потому что он знал, что незадолго до этого Райерд спас ему жизнь. Однако Руди и наследница искали Райерда за пределами города и нашли его прячущимся за огромным камнем. Потом Руди извинился за свои эгоистичные поступки, но Руярд не винил его. Он знал, что Руди просто хотел помочь ему сохранить свою репутацию заколдованного демона. Кроме того, он понимал, что Руди тоже рисковал своей жизнью, защищая любимого человека. Руджерд и Руди снова поладили. Потом он объяснил Руди, что значит быть настоящим воином, и он был благодарен за то, что встретил такого милого человека, как Риард. В результате они оба пожали друг другу руки и с нетерпением ждали продолжения своего путешествия. Айрис тоже появилась здесь и не хотела оставаться в стороне. На следующее утро Роярд попытался найти парикмахера, но тот просто сбрил все свои волосы самостоятельно. Руди узнал, что хочет сэкономить немного денег на покупку недвижимости. Внезапно Руди нашел повязку на голову из канохи, и его повысили до шиноби. Эрис сказала, что она не такая бесполезная, как Сакура, и Райгерд согласился с ней. Во второй половине дня они отправились в дальнейший путь. Так вот, они отправились в следующий город, и Руди был наказан подглядывать за Эрис в раздевалке. В последующие дни Эрис была очень взволнована, увидев океан в первый раз. Ей сразу же захотелось поплавать в океане. Потом она решила поплавать без купальника, и Руди с нетерпением ждал возможности увидеть ее обнаженной. Но Ричард остановил Эрис, потому что в океане водится много опасных монстров. Затем они продолжили свое путешествие и въехали в новый город. Группа Руди прибыла в портовый город. За ними мы видим группу Рокси, а за ними Руди. Руди услышал знакомый голос, но с ним разговаривал какой-то мужчина. Эрис и Роджер стали во время этого путешествия очень знаменитыми и получили потрясающие прозвища. Но этот человек не знал имени Руди, и у него получилось неудачное имя, и он был разочарован. После этого они узнали, что путешествие на корабле обходится слишком дорого. За обедом Руди глубоко задумался и сказал своим друзьям, что им нужно поговорить о деньгах. Проблема в том, что цена для взрослого человека слишком высока, и они не могут оплатить поездку на лодке. Айрис думала, что Руди хотел оставить Рейдерда позади, но у него не было намерения предавать Роярда. Внезапно Руди пришла в голову идея продать своего подопечного, и Роярд извинился за то, что был ему обузой. Ночью, когда они спали, Руди пытался найти решение их проблемы. Однажды Руди снова встретился в своих снах с Человеком-богом, и он извинился за то, что доставил ему неприятности в прошлый раз. Но ему было приятно видеть, что Руди удалось решить свои проблемы с Ройгердом. А потом Бог велел ему завтра купить еды у уличного торговца. Он не сказал ему, что будет дальше, и попрощался с Руди. На следующее утро Эрис вместе с Роджером тренировалась в искусстве владения мечом. Она задавалась вопросом, почему Руди хочет расстаться, и Роджер был отвлечен. В результате ей удалось одержать победу над Рогердом в драке. Она была очень счастлива, что стала сильнее, и отпраздновала свою победу над Рогердом. Тем временем Руди был глубоко погружен в свои мысли и пытался понять, почему Человек-бог велел ему посетить продавца продуктов питания. Внезапно он увидел женщину с голубыми волосами и задался вопросом, что сейчас делает Рокси. Потом он купил еды, и Рокси побежала за ним следом. Внезапно он обнаружил странного человека, который умирал от голода и упал в обморок, поэтому Руди предложил таинственному человеку свою еду. И она была очень благодарна Руди за его добрый поступок. После этого она повела себя подозрительно и спросила, как его зовут. Руди представился и узнал, что сумасшедшая маленькая девочка называет себя великим императором мира демонов. Так что Руди не хотел показаться грубым и подыграл ей. Киширике очень понравилась его реакция на то, что он приветствовал ее как императора и похвалил Руди. После этого она сразу поняла, что Руди извращенец, и выставила его непослушным маленьким мальчиком. А потом она предложила ему исполнить одно желание, и Руди захотел разбогатеть, но она оказалась на мели. В результате Руди пошутил и захотел немного повеселиться вместе с ней. Она начала раздеваться, но остановилась, потому что у нее уже была невеста. После этого она предложила ему сделать глаз демона, и он согласился. Руди не поверил ей, думая, что она просто пошутит. Откуда ни возьмись, она схватила его за глаз и заменила один из его глаз глазом демона. После операции он понял, что у него появился глаз демона, и она попрощалась с ним. Так вот, он получил око предвидения, и у него разболелась голова,
когда он использовал свой новый глаз демона. На обратном пути к своим друзьям он столкнулся с мужчиной. Этот мужчина был очень зол и оскорбил Руди. Внезапно Руди увидел будущее и использовал заклинание ветра, чтобы спасти этого человека. Мужчина понял, что Руди спас ему жизнь и провел его мимо. Вечером Редьярд сказал им, что слышал имя Киширики. Руди узнал, что она могущественный демон, и был удивлен, потому что думал, что она просто сумасшедшая маленькая девчонка. Поэтому Руди решил оставаться в своей комнате до тех пор, пока не научится контролировать свой демонический глаз. Эрис была очень взволнована, потому что тоже хотела заполучить демонический глаз. Через неделю Руди смог использовать свой демонический глаз, и ему удалось пробудить свою наблюдательность. После этого он тренировался вместе с Эрис и захотел проверить свой новый глаз. Эрис начала нападать на Руди, но он мог предвидеть будущие действия Эрис. Так что он увернулся от всех ее атак и смог ударить ее. Эрис не сдавалась и использовала все свои навыки, чтобы победить Руди. Она не смогла отразить его атаку, и Руди выиграл бой. После этого Эрис попыталась обмануть его и поздравила с победой. Руди смог отразить ее атаку, и она разозлилась, что снова проиграла Руди. Затем РЖД похвалил его за то, что он стал сильным воином с его демоническим глазом. Внезапно Руди захотелось вызвать Ржда на поединок, но он не смог победить его своим демоническим глазом. Позже Руди рассказал РЖД о своем проигрыше в поединке с Роярдом. Эрис ответила, что ему не нужно было утешать ее, потому что она просто хотела догнать его. Той ночью Руди понял, что он просто смог победить Эрис с помощью своего демонического глаза. Ему было стыдно огорчать Эрис, хотя она тренировалась каждый день, чтобы стать сильнее. Потом Руди попытался улизнуть, но Роярд остановил его. Руди ответил, что хочет выйти на свободу за то, что занимается некоторыми извращенными вещами. Но Роярд знал, что на самом деле его намерение состояло в том, чтобы продать своего подопечного, чтобы оплатить расходы на морскую прогулку. После этого Роярд был разочарован своим решением продать подопечного, которое очень много для него значит. Роярд знал, что Руди хочет решить проблему, которую он сам вызвал. Поэтому он сказал Руди, что он не одинок и что они одна команда. Ответил Руди: у них не хватает денег на полноценное дело, и продажа его сотрудников лучший вариант. Но Редьярд не хотел, чтобы Руди продавал своих сотрудников из-за проблем, которые он сам вызвал. Он прочитал Руди лекцию, и они должны вместе найти решение проблемы. Кроме того, Роджер сказал ему, что будет следовать всем его решениям. Внезапно Роджер почувствовал присутствие подозрительного человека, и Руди был потрясен. Галус предложил свою помощь Руди, потому что был благодарен ему за то, что Руди спас ему жизнь. За несколько дней до этого мы видели группу Рокси в кафе Starbucks и Секай для взрослых. Алина хотела поохотиться на нескольких мужчин, чтобы повеселиться с ними. Рокси увидела, как Алина флиртует с мужчинами, и спросила себя, будут ли мужчины также относиться к ней, как к привлекательной женщине. Внезапно появилась группа мужчин и пригласила Рокси присоединиться к их вечеринке класса S. Она отклонила это предложение и сказала им, что она маг класса А. В результате они поняли, что она и есть знаменитый маг класса А Рокси. Алина немного подразнила ее и сказала, что ей стоит немного повеселиться с этими тремя мужчинами. Позже Рокси спросила двух друзей Пола, каким был Пол в те далекие времена. Они называли Пола подонком, и Рокси задалась вопросом, что же он такого сделал в прошлом, чтобы его называли подонком. Через несколько дней они получили много новой информации, и она встревожилась, услышав о вечеринке под названием «Тупик». Алина сказала Рокси, что у нее есть информация о том, что Тупик – красивый мужчина. Талхан сказал Рокси, что у него есть информация о том, что Тупик – это вечеринка из 3 человек. После того, как Рокси спросила о главной проблеме, они не нашли никаких новостей о семье Пола. Талхант и Алина сказали, что Рокси не нужно беспокоиться о Зените, потому что она авантюристка с ранга в отставке. На следующий день Рокси увидела на пляже нескольких детей, игравших вместе. Ей стало интересно, насколько сильно Руди теперь вырос. После этого она обнаружила, что 2 человека дерутся друг с другом. После этого ее обнаружил Редьярд, и она убежала. Она не заметила Руди и благополучно добралась до номера мотеля. Внезапно она поняла, что мешает Алине, которая весело проводила время с большим количеством парней. Она не знала, что ей делать, и атаковала их всех сильной ледяной магией. После того, как Рокси оплатила ремонт гостиницы, она оказалась на мели. Она сказала, что во всем виновата Алина. Поэтому Алина ответила: когда-нибудь Рокси поймет, почему она играла с таким количеством красивых парней. Как мы видим, Галус перевез Роярда на лодке. Так вот, Руди и Эрис поплыли на лодке в соседний город, но Эрис причинила ему много неприятностей. Он боялся, что лодка может пойти ко дну, как Титаник, и надеялся пережить романтическое событие с Эрис. Кроме того, он хотел сделать Эрис своей женой на заброшенном острове и стать настоящим мужчиной. Но реальность жестока. У Эрис была морская болезнь, и она думала, что умрет. Внезапно Руди почувствовал возбуждение и пошел в ванную. Зайдя в туалет, Эрис заметила, что от него странно пахнет. Приехав в соседний город, Эрис была измотана прогулкой на лодке. Она спросила, может ли Руди остаться с ней и использовать свое исцеляющее заклинание, но Руди ответил, что ему нужно найти Руярда первого, и он вышел на улицу. Следуя за ней, Руди бежал к заброшенному дому контрабандистов, чтобы повидаться со своим другом Риярдом. После этого какой-то мужчина показал Руди потайной вход в подземелье. Он увидел подозрительное место, где было много контрабандистов, игравших в карты. Кроме того, он обнаружил огромную волшебную собаку. После этого он нашел Роджера, и ему пришла в голову идея спасти всех детей.
Руди не знал, должен ли он помочь Роджеру избить всех контрабандистов, чтобы спасти всех детей. Внезапно он сказал, что Руди не нужно пачкать руки, ему просто нужно подождать после того, как он освободит всех детей. Я последовал за Ридьярдом, который начал свой план по спасению всех детей и избил всех контрабандистов. Руди был на пути к спасению 5 маленьких девочек. Они думали, что Руди враг и один из плохих парней. Руди сказал им, что просто хочет спасти его. Так вот, он начал лечить раненую девочку и на короткое время отвлекся. Внезапно они услышали странный шум, и все девочки испугались. Появился Роджер и сказал ему, что все кончено. Руди не смог помочь всем, и Роджеру было очень грустно, потому что он не смог спасти их всех. Тогда Руди использовал свой язык бога-зверя, чтобы общаться с ними. Когда мы выходили на улицу, девочка-зверь что-то кричала. Она спросила, почему они не спасли белую волшебную собаку в тюрьме. Так вот, Руди был на обратном пути к тайному месту и хотел спасти волшебную собаку. Внезапно он наткнулся на сильный барьер и захотел использовать заклинание, чтобы отключить его. Руди сумел разрушить барьер, и волшебство прониклось к нему симпатией. В результате собака обняла Руди, и он понял, какая она пушистая. Откуда ни возьмись, появился человек-зверь и сильно атаковал Руди. Руди был вырублен и не мог пошевелиться. Они подумали, что Руди – член группы контрабандистов. Следуя за лидером, они обнаружили следы похищенных девочек, и они решили разделиться. В результате Руди был похищен, и люди-звери захотели наказать Руди. На следующее утро Руди уже жил в новой хижине, и ему казалось, что он находится в отпуске со своей роскошной кроватью. Кроме того, у него был роскошный туалет с большим отверстием, чтобы делать большой бизнес. Кроме того, ему каждый день подавали вкусную еду, которая ему очень нравилась. Но реальность такова, что он был пойман как заключенный, ожидающий своего наказания. Позже он пытался найти способ сбежать, но стражи порядка не поверили в его невиновность. Они смотрели на него свысока и обращались с ним как с диким животным в зоопарке. Через несколько дней он был совершенно измучен тем, что ничего не делал. Люди-звери просто счастливо жили своей жизнью и не обращали на него внимания. Руди сдался, и его план состоял в том, чтобы надеяться, что его друзья спасут его. Кроме того, он пристально смотрел на подпрыгивающие сиськи хранительницы, и она возненавидела его. Во второй половине дня Руди удивился, почему они так долго не могли его спасти. Внезапно через 2 дня появился мужчина, и его арестовали вместе с ним. Руди был голым и вел себя как чайный пакетик после побега из тюрьмы, но он не был на побеге из тюрьмы и просто спросил этого человека, за что его арестовали. Потом Руди узнал, что новенького парня арестовали за то, что он играл в азартные игры, и они поймали его на мошенничестве. Гуси сказали, что Руди теперь известный преступник, и все слышали о его забавном случае. Ночью Руди доказал свое мастерство в обращении с чайным пакетиком и заставил гусей сделать ему приятный массаж. После этого он спросил гусей, не может ли тот помочь ему вырваться на свободу, потому что он начинает беспокоиться о своих друзьях. Гуси отказались помочь ему, но Руди хотел освободиться сам, без помощи гусей. Внезапно он понял, что эта милая девушка не на своем месте, и ему стало интересно, куда она направляется. После этого они увидели, что деревья горят, и Рис спросил, не Руди ли стал причиной пожара. После этого Руди достал ключ, чтобы открыть тюрьму из леса. Так что Руди и его новому другу Гусю удалось вырваться и убежать вместе. Тем временем на зверолюдей напали бандиты. Затем он был потрясен, увидев ужасную сцену на поле боя. Руди был в ярости из-за того, что они арестовали его в маленькой камере, но он все равно не мог позволить бандитам похитить невинных людей-зверей. В результате Руди решил спасти людей-зверей, и гуси были готовы помочь Руди в реализации его плана. После этого они начали драться, и гуси сумели победить бандита. Руди начал произносить сильное заклинание воды. Он был пожарным из племени Исекай и смог потушить пожар. На Гиза произвело сильное впечатление заклинания воды Руди, и он был готов сразиться с бандитами. Внезапно появилось еще больше бандитов, но появились зверолюди, которые поймали Руди, и он захотел избить всех бандитов. После победы над несколькими бандитами он спросил Руди, не поддержит ли тот его в спасении похищенных детей. Так вот, Руди работал вместе с сильными звериными людьми, и они бросились навстречу врагам. Им удалось победить приспешников, но Галус использовал маленькую девочку в качестве заложницы. Руди узнал, что Галус планировал использовать его и его друзей, чтобы найти деревню зверолюдей. Кроме того, он сказал, что заработает много денег, продав девушек знати, и спросил, не хочет ли Руди перейти на другую сторону. Руди отказался от его предложения и разозлил Галуса. В результате он бросил девочку в качестве приманки и начал нападать на зверолюдей. Галусу удалось победить многих воинов, и он тяжело ранил самого сильного из зверолюдей. Затем Галус признался, что он известный преступник, и сказал Руди, что тот должен сдаться. Затем у Галуса возник план похитить девочку, и Руди испугался, потому что он не был таким опытным бойцом, как Роберт. Маленькая девочка плакала и просила о помощи,
но Руди застыл от страха. Внезапно появился священный зверь и был на пути к нападению на Галуса. Руди также атаковал Галуса с помощью магического заклинания, и они объединились, чтобы победить Галуса. После этого у Руди защемило сердце, и он сказал Галусу, что будет сражаться против него. Галус начал атаковать Руди, но тот использовал свою наблюдательность, чтобы предугадать движение своего врага. Так вот, Руди увернулся от всех его атак и попытался перейти в контратаку. Внезапно Галус пустил в ход кинжал и ранил Руди в ногу. Галус был уверен, что прикончит Руди, но волшебная собака спасла его. Кроме того, он заманил Галуса в ловушку и отвлек его песком. Руди немедленно применил свое сильнейшее заклинание взрыва и ударил Галуса со всей своей силой. В результате Галус был нокаутирован, а Руди выиграл бой, но у него не осталось маны, и он потерял сознание. На следующее утро Руди проснулся, и Эрис была счастлива, что он жив. Кроме того, она поблагодарила его за победу над Северным Святым. Впоследствии Гай извинился за то, что обращался с ним как с преступником. Затем Айрис рассказала ему о том, что им пришлось пережить. Ридьярд помог людям-зверям бороться с бандитской группировкой, и ему тоже пришлось нелегко. Так вот, Руди узнал, что Эрис защищает детей, и она нашла новых друзей. Эрис была очень рада вернуться домой и рассказать своему дедушке о своем путешествии. Тем временем Сороса приговорили к смертной казни за то, что он не смог должным образом отреагировать на катастрофу с маной. Королевская семья смотрела на него свысока, и Сорос пожелал Эрис и Руди счастья, если они все еще живы. В последующие дни Руди украдкой поглядывал на Эрис и ее друзей во время купания, но Гай спросил его, что он будет делать в шкатулке. Гай почувствовал, что Руди сексуально возбужден, и захотел наказать его, так что Руди извинился. Позже они поужинали, и Руди был счастлив видеть, как Эрис весело проводит время со своим новым другом. После ужина Руди играл с собакой Лаки. Тем временем Эрис учила своих новых друзей человеческому языку. Руди был очень горд тем, что его беспокойный ученик тоже стал учителем. Затем Гай поблагодарил ее за то, что она была другом его дочери Тони. Внезапно он обнаружил кольцо Джиллейн, и Эрис рассказала ему о Джиллейн. А потом Руди спросил их, знают ли они что-нибудь о ней. Гай был удивлен, что она все еще жива, и сказал им, что Джейн отказалась от своих обязанностей в Долдии. Кроме того, он назвал Джейн позором для их народа и был очень зол на нее. После того, как он покинул хижину, Эрис последовала за ним, потому что он оскорбил любимого хозяина Эрис. Эрис выбежала на улицу и сказала, что Джиллейн добрый человек, и она всегда защищала ее. А еще она сказала, что ему нельзя ругать Джиллейн, и Эрис заплакала. Руди пытался подбодрить ее, и она спросила Руди, почему Гай назвал ее позором. Внезапно Гай спросил Руди, стала ли Джиллейн замечательным человеком. Руди ответил, что он тоже уважает Джиллейн, и подтвердил, что теперь она добрый человек. На следующее утро Эрис вспомнила последние воспоминания о Джиллейн. Она скучала по Джиллейн и надеялась, что с ней все в порядке после катастрофы с маной. Потом появилась Тона и захотела узнать побольше о своей тете Джиллейн. Эрис узнала, что Джиллейн – младшая сестра ее отца. После этого Эрис сказала, что Джиллейн ее инструктор по фехтованию, и она действительно очень милая. Тона ответила, что ее отец всегда говорил, что она не должна становиться такой, как Джиллейн. Кроме того, она ненавидит заниматься мечом каждый день, потому что ее отец сердится, если она не тренируется. Внезапно Эрис ответила, что она такая же, как и она, потому что она тоже ненавидит учебу. Но она сказала, что благодарна Джиллейн за то, что она показала ей путь владения мечом. У Тона появилась мотивация, и она попросила Эрис научить ее фехтованию так же, как Джиллейн. Двоюродная сестра Тона сказала, что ее отец рассердится, если она научится владеть мечом в стиле своей тети. Потом Эрис захотела показать Тоне некоторые навыки владения мечом, а отец Тона был снаружи. Позже Эрис тренировалась вместе с Тоной сражаться на мечах и показала ей все, чему научилась у Джиллейн. Тем временем Руди наблюдал за ними обоими, и тут появились парни. Он сказал Руди, что его дочь всегда отказывалась учиться фехтованию. Кроме того, он спросил о Джиллейн, и Руди сказал ему, что она получила титул королевы меча. Гай чувствовал себя виноватым из-за того, что плохо отзывался о своей младшей сестре. Через несколько месяцев Эрис обучила Тону фехтованию на мечах, и она добилась большого прогресса. За обедом Эрис очень весело провела время со своими новыми друзьями и стала подразнивать Тонну. Внезапно Терсина стала грустной, потому что знала, что Эрис скоро их покинет. Тона попросила Эрис остаться с ними навсегда, но Эрис ответила, что ей нужно вернуться домой, чтобы найти свою семью. Тем временем Руди создал Барби Рейдьярда и играл со своим новым другом Лаки. А потом Руди сказали, что священный зверь пробудился. Он понял, что ему следует прекратить играть с Лаки, и ему стало неловко. Внезапно Терсина сказала им, что Эрис дерется с Тоной на улице. Тона разозлилась, потому что не хотела, чтобы Эрис покидала их. После того, как они прекратили драку, Руди заметил, что Эрис сдерживает свою силу против Тона. После этого Терсина сказала Тоне, что ей нужно извиниться перед Эрис, но она отказалась.
Кроме того, появился ее отец, и она спросила ее о тренировках с Эрис. Эти ребята рассказали о детстве Джиллейн. Он сказал, что она была для него обузой, потому что отказывалась учиться или практиковаться в фехтовании. Однажды один фехтовальщик увез ее из деревни, и он пожалел, что не попрощался с ней. Он сказал Тоне, что она тоже пожалеет о своем решении, если не поладит с Эрис. Далее мы видим, как Руди спрашивает Эрис, не нужно ли ей что-нибудь сделать, прежде чем они покинут деревню. Руди услышал голоса Тона и Терсины и отправился на прогулку с собакой Лаки. А потом девочки прокрались в комнату Эрис. Эрис спросила, что они делают в ее комнате, поэтому Тона извинилась перед Эрис и выразила надежду, что они снова смогут поладить. Эрис приняла ее извинения, и Тона была очень счастлива. А потом они показали Эрис самодельных Барби Руди и Эрис. На следующий день группа Руди была готова покинуть деревню. Затем деревенский староста поблагодарил Руджерда за его огромную помощь, и Руди был удивлен их дружбой. Позади Руди девочки плакали, и она пообещала навестить их когда-нибудь снова. Внезапно парням захотелось спринговать с Эрис. Он попросил Эрис показать ему, как фехтует его младшая сестра. Эрис согласилась на его просьбу, и они начали сражаться друг против друга. Так что Лаки начал лаять, и эти двое начали драку. Они скрестили мечи и перестали двигаться. Внезапно Эрис разозлилась, и Гай поблагодарил ее за то, что она показала навыки владения мечом его младшей сестре. После этого Гай сказал, что в следующий раз ей следует навестить их снова вместе с Джиллейн. После этого Руди и его друзья покидают деревню. Внезапно появились гуси. Он сказал Руди, что проводит их в город Милис. Позже Руди подумал, что эта дорога выглядит немного странно, и гуси рассказали им историю о легендах Милиса. Руди увидел странный камень, и гуси сказали, что это памятник 7 великим державам. Так вот, гуси рассказали Руди о 7 сильнейших бойцах в мире. Редерт ответил, что в детстве он тренировался и тоже надеялся стать одной из 7 великих держав. После многих дней пути они вскоре прибыли в столицу Милис. Следуя за гусями, он открыл для себя столицу и захотел попрощаться с ними. Внезапно Эрис попросила гусей научить ее готовить, если они снова встретятся. Руди был удивлен и понял, что она хочет стать хорошей домохозяйкой. Перед тем, как гуси покинули их, он дал Руди совет посетить гильдию искателей приключений в Капитолии Милис. После этого Руди и его друзья вошли в Капитолий и забронировали квартиру на Эрбн. Вечером Руди начал совещание со своей командой по стратегии выхода из тупика. Руди сказал, что прошло уже 1,5 года с тех пор, как они начали свое путешествие, поэтому он хотел остаться в Миле на некоторое время, чтобы заработать немного денег 1 числа. Кроме того, у Руди есть план, как помочь Руярду с репутацией заколдованного демона. Потом Руди захотел взять выходной, потому что ему нужно написать письма, чтобы сообщить своей семье, что они живы и спасены. Однако на следующий день Эрис решила убить гоблина, и Руди был обеспокоен ее планом. В результате Руджерд ответил, что позаботится об Эрис. Вслед за ним Руди попытался дать понять своему другу, что он рассчитывает на то, что завтра он защитит Эрис. Следующим утром Руди написал письмо и поинтересовался, беспокоится ли о нем его отец. Внезапно он увидел, что кого-то похитили, и не захотел помогать, потому что в прошлый раз его осудили как преступника. Но правило его партии помогать нуждающимся людям, и Руди отправился на поиски похитителей. После этого он последовал за преступниками до самого заброшенного дома. Руди наблюдал за ними 1 числа, и он планировал спасти мальчика, когда преступники отвлекутся. Внезапно Руди был потрясен, обнаружив трусики, и он облажался. Руди решил показать себя и надел трусики в качестве маски. Руди сказал, что он устал от тупика и спасет похищенного мальчика. После этого Руди победил похитителей, и появилось еще больше врагов. Владелицей трусиков была симпатичная девушка, и Руди делал с ее трусиками странные вещи. После этого она напала на Руди, но он увернулся от всех атак. Он даже не пытался победить ее, а просто пялился на ее огромные сиськи. Внезапно на него напал маг, но он смог увернуться от атаки. Однако появился лидер группы, и Руди почувствовал, что он откуда-то знает этого парня. Затем пьяный мужчина начал нападать на Руди, но ему удалось остановить его с помощью магического заклинания. Он не сдавался и уклонялся от всех атак Руди. Так что Руди был ошеломлен и понял, что пьяный мужчина находится на другом уровне. Этому мужчине удалось отрезать трусики, и он перестал сопротивляться. Причина в том, что Пол был пьяным парнем, и он был потрясен, увидев своего сына живым. Во второй половине дня Руди впился взглядом в грудь одной из участниц вечеринки своего отца. А потом Пол спросил его, видел ли он его сообщение. Руди не знал о его послании найти свою маму Лилию и младшую сестру Айшу. Так что Руди начал рассказывать свою историю о путешествии с Эрис и Руджердом. Он сказал, что многому научился за это время и завел много друзей. Внезапно его отец разозлился и решил, что Руди все это время валяет дурака. Руди ответил, что ему тоже пришлось нелегко,
но Пол ошеломил его вопросом. В результате он понял, что ему и в голову не приходило узнать больше информации о жертвах катастрофы на Мане. Ему было стыдно, и его отец обвинил его в том, что он неправильно расставил приоритеты. Все были шокированы тем, как Пол обращался со своим сыном. Потом Руди сказал, что ему пришлось нелегко, и он просто пытался обезопасить Эрис. Внезапно Пол оскорбил его сына и разозлил Руди. Одна девочка попыталась помешать Полу обвинить во всем Руди. Однажды Руди сказал, что не имеет права читать ему нотации, потому что он все время пил пиво со случайными девушками. Пол разозлился и ударил своего сына кулаком в лицо, потому что не знал, что его семья до сих пор не найдена. Руди тоже напал на своего отца и использовал свой демонический глаз, чтобы победить его. После этого сын избил Пола, и он сказал, что ему тоже было страшно. Пол понял, что ему одиноко, и он отчаянно пытается найти дорогу домой. Внезапно появилась маленькая девочка и остановила Руди, чтобы тот избил Пола. Руди узнал свою младшую сестру и попытался сказать ей, кто он такой, но Нора не узнала своего старшего брата и сказала, что он должен прекратить издеваться над ее отцом. Руди был сбит с толку, потому что все пялились на него и принимали за плохого парня. Внезапно его отец сказал Руди, что он не единственный, кто попал в беду с Маной. Руди узнал, что после катастрофы с Маной погибло или пропало без вести много людей, и его отец оставил сообщение всем искателям приключений. Потом Руди узнал, что его мать до сих пор не найдена, и он просто сформировал большую группу для поиска пропавших без вести людей. Внезапно он понял, что похищенный мальчик – это тот самый ребенок, который издевался над Сильфи в детстве. Руди почувствовал сожаление из-за того, что незадолго до этого избил своего отца. После того, как он немного вздремнул, ему захотелось поладить со своим отцом, но он вспомнил о словах своего отца. Его вырвало, когда он подумал, что члены его семьи пропали без вести. Ночью Эрис спросила Руди, кто его избил. Руди сказал им, что сегодня встретил своего отца в городе. Эрис была в ярости и собиралась избить его, потому что она знала, что Руди так усердно работает, чтобы снова увидеть свою семью. Однажды Роджер сказал Эрис, что она должна утешать Руди, а не создавать еще больше проблем. После этого Эрис попыталась придумать, как ей его подбодрить. Она решила обнять его и сказала, что всегда будет на его стороне. А потом мы видим Пола, как его телепортировали в неизвестное место, и он беспокоился о своей семье. Последнее, что он помнил, была странная штука в небе. Последовав за ней, он направился домой вместе со своей маленькой дочерью Норой. Во время своего путешествия в поисках своего дома он очень беспокоился о Норе. По прошествии нескольких недель он вернулся домой, но деревня исчезла. После этого он решил написать сообщение. Пол смог помочь многим семьям, но каждый день, когда он не мог найти своих родных, приводил его в депрессию. Но он не сдавался, потому что знал, что должен заботиться о Норе. В прошлом, в настоящем, Гуси познакомились с Полом в гостинице. Гуси спросили, в чем его проблема, и Пол поделился своей историей о своем сыне Руди. В результате Гуси спросили его, не слишком ли многого он ожидает от 11-летнего мальчика. Он согласился с тем, что Руди гений, но спросил Пола, сможет ли он в одиночку выжить на континенте демонов в возрасте 11 лет. Пол был уверен, что каждый выживет, если на его стороне будет заколдованный демон. Внезапно Гис сказал, что он слабак с центрального континента и не знает, как трудно выжить на континенте демонов. Так вот, Гис рассказал ему об обстоятельствах, в которых оказался континент демонов, и он сказал, что у Руди был нелегкий путь. Пол спросил, почему его сын казался таким счастливым, если он был близок к пределу своих возможностей. Тогда Гуси ответили, что, возможно, он не хотел его беспокоить, потому что он безнадежный отец. Внезапно Пол понял, что выглядит жалко, и Гуси почувствовали жалость к Руди, увидев, как его отец стал пьяницей и наркоманом после воссоединения с ним. Перед тем, как Гуси покинули гостиницу, он спросил, почему он не рад видеть своего сына здоровым и живым. Так что Полу стало стыдно, когда он услышал слова своего друга Гуси. Ночью Пол был в своей комнате и был счастлив увидеть свою маленькую дочь. Внезапно он представил себе Руди, который был ранен на земле, и обвинил его в том, что он не спас его. Поэтому он вышел на улицу и понял совет своего друга Гиза. На следующий день мы увидели Руди, у которого было грустное лицо, когда он сидел в гостинице со своими друзьями. Затем в гостиницу вошел его отец, и Эрис пришла в ярость. Он представился как отец Руди, и Эрис попыталась защитить Руди, но Руди понял, что его отец просто хочет извиниться. Тем временем Эрис попыталась избить его, но Райерт остановил ее за то, что она создавала проблемы. Прежде чем выйти на улицу, он дал Полу совет и сказал, что тот должен быть счастлив, что его сын жив. Позже Пол сказал, что Райерт показался ему хорошим парнем, и он благодарен ему за то, что он спас Руди. Кроме того, его отец извинился за свое вчерашнее поведение, но Руди остановил его. Руди тоже признал, что поступил неправильно, и попросил прощения. Потом Руди рассказал отцу о своей цели, и отец сказал ему, что все горожане исчезли. Руди ответил, что он все равно поедет туда. Кроме того, он сказал, что после своего путешествия он найдет свою маму и Лилию. По его словам, у него был план покинуть гостиницу. Внезапно хозяин остановил его и сказал Руди, что он должен хотя бы посмотреть в лицо своему отцу. Руди был потрясен, увидев его печальное лицо, и ему показалось, что он уже где-то его видел. Потом он вспомнил о своей прежней жизни, когда начал сидеть
сидеть дома. Он играл в игры со своим единственным другом. Внезапно его друг сказал, что восхищается им за то, что он целый день играет в видеоигры. Но Руди неправильно понял его намерение помочь ему и напал на своего друга. Позже он понял, что его друг просто хотел подбодрить его, но больше никогда его не навещал. В результате он не хотел повторять эту ошибку снова, и он знал, что его отец пытался подбодрить его. Поэтому Руди сказал, что они должны притвориться, что вчерашнего дня никогда не было. После этого Руди сказал, что они должны притвориться, что воссоединились в первый раз. Так что Руди обнял своего отца, и тот был счастлив от слов своего сына. Пол сказал ему, что он счастлив найти его, и попросил прощения у своего любимого сына. Наконец-то они поладили, и Руди тоже был счастлив. На следующее утро они оба шутили и веселились вместе. Внезапно появилась Эрис, и Руджерд сказал Руди, что остановить Эрис было нелегко. Она была очень зла на его отца, потому что он сделал Руди несчастным. После того, как его отец извинился, Руджерд сказал, что ему не нужно извиняться, потому что они сами могут решить эту проблему. После этого Руди исцелил Эрис с помощью своего исцеляющего заклинания. Кроме того, он рассказал ему о своем новом плане путешествия на центральный континент, потому что его отец дал ему деньги на дорогу. После этого он рассказал Эрис о трагедии, произошедшей на их родине. Она узнала, что ее семья до сих пор числится пропавшей без вести, и они до сих пор не нашли Джолейн. Затем Эрис ответила, что она готова к плохим новостям. Руди сказал, что завтра они покинут город Милис, и они с нетерпением ждут этого момента. На следующее утро Руди попрощался со своей семьей, и они покинули город. Позже появились гуси, и Пол узнал, что гуси помогли ему воссоединиться со своим сыном. В последующие недели многие искатели приключений часто бросали вызов Рююрт, желая заявить о себе как о сильнейшем. Он победил их всех и задавался вопросом, почему все хотят бросить ему вызов. Через некоторое время они наконец приплыли на центральный континент, и Эрис попросила у Руди заклинание пятка. Он тоже страдал от морской болезни и ничем не мог помочь Эрис. Тем временем Ригерт удивлялся, почему они оба чувствуют себя плохо, а он просто отдыхает на углу. Руди не мог больше ждать, когда прибудет на центральный континент. Потом он сказал, что соскучился по вкусным блюдам из риса со свининой. Внезапно Эрис сказала, что ему следует перестать говорить о еде в такое время. Вместо этого ему следует начать использовать заклинание пятка. Кроме того, у Руди появился план, как наслаждаться путешествием, и Руджерд согласился с его планом. Позже он думал о своей пропавшей семье и друзьях. Он надеялся, что все они находятся в безопасности. А потом мы увидели, как Рокси разговаривает с демоном-лошадью. Рокси собиралась навестить своих родителей, и ей сказали, что она сильно изменилась за последние 2 года. Демон-конь сделал ей много комплиментов, и Рокси подумала, что он шутит. Она была счастлива от этих слов, а также гордилась тем, что стала высокопоставленным магом. После этого Рокси спросила демона-коня, продолжает ли он зарабатывать деньги, продолжая работать после окончания недели. Он ответил, что 2 года назад ему читала лекцию группа из 3 человек по имени Тупик. Однако Рокси была потрясена, услышав название Тупик, и у нее побежали мурашки по коже. Внезапно лошадиный демон узнал, что за все это время она ни разу не возвращалась домой. Она думала, что ее родители не хотят ее видеть, и избегала навещать свою семью. Демон-лошадь сказал, что он стал отцом 3 детей. Потом он сказал, что иногда ссорится со своими детьми, но сразу же мирится с ними. Кроме того, он сказал, что никому из ее семьи не будет дела до того, умеет ли она пользоваться телепатией или нет. На следующий день она решила навестить свою семью. Рокси немного задумалась о своей деревне по прошествии 20 лет, но там по-прежнему тихо, как всегда. Потом некоторые жители деревни попытались связаться с ней с помощью телепатии, и Рокси стало стыдно. Рокси старалась избегать взглядов местных жителей, а она всегда ненавидела деревню. Причина в том, что она всегда чувствовала себя чужой в этой деревне. Внезапно Рокси услышала, как какие-то дети играют вместе, и улыбнулась. Она огляделась вокруг и вспомнила свои детские воспоминания. Потом один мальчик получил травму, и она произнесла исцеляющее заклинание, чтобы помочь ему. Они использовали телепатию, чтобы сказать спасибо, но ей стало грустно. Потом появилась мать детей. Она захотела поговорить с Рокси, но та убежала. Позже она приехала к себе домой, и ее родители были рады видеть Рокси. Тогда они поняли, что Рокси не нравится деревня. Рокари поняла, что ее дочь хочет отдохнуть, и они сказали, что рады, что она здорова. После этого родители связались с ней с помощью телепатии, и ей стало стыдно. Внезапно она решила уехать из деревни, и ее родители попытались убедить ее остаться хотя бы на ночь. Его родители спросили ее, когда она снова навестит их, но она ответила, что, возможно, никогда больше не вернется. Так вот, мама Рокси спросила ее, может ли она навещать их хотя бы раз в 20 лет. Поэтому она ответила, что будет навещать их раз в 50 лет, и ее мать была счастлива. После этого она увидела игрушки своего детства. Она вспомнила то время, когда ее мать учила ее человеческому языку, потому что она не могла общаться с помощью телепатии. Однажды она попыталась поиграть с другими детьми на улице, но поняла, что не может общаться с другими детьми. В результате она заплакала и подумала, что она плохая девочка. Ее родители
родители были в отчаянии, потому что не хотели, чтобы их любимая дочь чувствовала себя плохо. После этого несчастного случая она сбежала, потому что думала, что ее родители не хотят иметь такую бесполезную дочь, как она. В тот момент она поняла, что ее родители не винят ее, поэтому она поняла, что они все время любили Рокси, и она извинилась за то, что оставила их без предупреждения. Родители Рокси были счастливы снова поладить, и она больше не чувствовала себя обузой. Утром Рокси встретили ее родители. Они приготовили завтрак, и она была счастлива насладиться блюдом своих родителей после стольких лет, проведенных вместе. После того, как Рокси сказала своим родителям, что скоро снова покинет их, потому что хочет найти своего пропавшего ученика. Внезапно ее отец сказал ей, что Руди навестил их 1 год назад, и она была удивлена хорошей новостью. А потом она узнала, что Руди путешествует с заколдованным демоном. Она застыла от страха и упала в обморок. Во второй половине дня она сказала, что скоро навестит их, и ее мать сказала ей, чтобы в следующий раз она взяла с собой Руди. В последующие дни она все еще не может поверить, что Руди был одним из трио под названием «Тупик». Она была удивлена и прервала Алину, сделав ей детей. В результате она снова разрушила комнату и оплатила расходы на ремонт, как и в прошлый раз. Затем она планировала найти Зенит, Лилию и Айшу, потому что знала, что теперь Руди в безопасности. Так что группа Рокси отправилась в следующий город демонов, чтобы найти остальных членов семьи Пола. Затем мы видим, как Руди снова видит сон, и он встретил во сне Человека-бога. Он обвинял Человека-бога в том, что его советы приводят его ко многим большим неприятностям. Но Человек-бог сказал, что он должен быть благодарен ему за то, что благодаря его советам Руди получил демонический глаз. Последовав за ним, он спросил, знает ли Человек-бог о местонахождении членов его семьи. Итак, Человек-бог сказал, что поможет ему найти свою семью. Руди узнал, что он найдет свою младшую сестру Айшу, заключенную в тюрьму в королевстве Широн, но ему не разрешается раскрывать свою истинную личность. Внезапно он проснулся посреди ночи и был сбит с толку картинами, которые видел во сне. Утром они наконец прибыли на центральный континент. Руди был глубоко погружен в свои мысли и не знал, что ему предстоит испытать в следующем путешествии. Спустя несколько недель он вместе со своими друзьями прибыл в королевство Шарон. Руди вспомнил, как Бог сказал ему, что ему нужно написать письмо Рокси. После этого Руди рассказал Эрис о Лилии и своей младшей сестре, и она хочет помочь найти членов семьи Руди. Во второй половине дня он написал письмо Рокси и вышел на улицу, чтобы отправить свое письмо королевской семье. Руди искал это место и задавался вопросом, почему солдаты арестовывают его младшую сестру Айшу. Внезапно Руди почувствовал, что кто-то следит за ним. Поэтому Руди убежал и попытался заманить человека, который следовал за ним, в ловушку. Он думал, что у кого-то из широнийцев королевства есть на него оценка. А потом Руди услышал голос Айши, которую арестовали какие-то солдаты. Она плакала и жаловалась, что солдаты украли ее письмо. Внезапно Айше удалось сбежать, и она попросила Руди спасти ее. В результате он произнес заклинание, чтобы заманить солдат в ловушку, и они вызвали подкрепление. Они оба были окружены, и Руди сказал Айше держаться крепче, потому что он произнес заклинание земли, которое подбросило их обоих в небо. Позже Айша представилась, и он был впечатлен ее хорошими манерами. Руди представился под вымышленным именем и назвал себя рыцарем Теневой Луны, но тут же пожалел о том, что выбрал такое неловкое имя. Внезапно Айша попросила Руди об одолжении, и у нее появился план отправить Полу письмо, чтобы спасти свою мать. Однако Руди узнал, что она пыталась связаться с Полом, но солдаты всегда крали ее письма. Руди спросил ее, есть ли у нее еще кто-нибудь, на кого она может положиться. Она ответила, что у нее есть старший брат, но она не может на него положиться. Руди узнал, что она нашла его секретную шкатулку с трусиками Рокси, и Руди рассказал ей об этом. Кроме того, он понял, что Айша очень умна для 6-летней девочки. Кроме того, Руди узнал, что она также знала о его плохом поведении в прошлом, и ему было очень стыдно, что его младшая сестра назвала его извращенцем. В результате он понял, почему ему не разрешалось раскрывать свою истинную личность. Айша спросила его настоящее имя, и он ответил, что его зовут Канал, и он принадлежит к группе авантюристов «Тупик». Ночью Руди объяснил своим друзьям, что хочет исправить неправильное впечатление, показав свою младшую сестру с хорошей стороны. После этого они хотели избить королевских рыцарей, но Руди остановил их и сказал, что они должны дождаться ответа Рокси. На следующее утро он спал, но появился рыцарь. Джинджер представилась и сказала, что она является членом Королевской гвардии. Так вот, Руди узнал, что Рокси пригласила его в Королевский дворец, и он был очень рад услышать эти слова. Руди переоделся и сказал ее друзьям, что позже познакомит их с Рокси. Потом Эрис сказала, что он должен быть осторожен, и Руди испугался, что Айша проснется. После этого Джинджер сказала Руди, что его учитель часто хвастался тем, что он гений. Руди обрадовался этим словам, и его отвели в подозрительную комнату. Внезапно Джинджер забрала все его вещи, и он был готов снова увидеться с Рокси. Руди получил разрешение войти в комнату, и тут он услышал мужской голос. Так вот, Руди встретил принц королевства Шарони, и у него возник коварный план. Внезапно он увидел связанную Лелию на полу и очень растерялся.
Один из рыцарей поймал Руди в ловушку, и он упал в глубокую яму. Кроме того, он не смог убежать и попытался использовать свое огненное заклинание, чтобы разрушить невидимый барьер. Появился принц Пакс и сказал, что магический круг – это барьер королевского класса, который он построил, чтобы захватить Рокси. Затем он представился и сказал, что он 7-й принц королевства. Следуя за Руди, он узнал, что Рокси покинула королевство, и он просто хочет использовать Руди в качестве приманки, чтобы заманить Рокси в свою ловушку. Также Пакс сказал, что будет использовать Рокси в качестве своей личной игрушки и сделает с ней много детей. Руди был шокирован его коварным планом, но Руди понимал Пакса как Исекая Эрика Картмана. После того, как принц раскрыл свой план, он закрыл дыру, и Руди пришел в ярость. Он пытался найти выход из ловушки, чтобы спасти Лилию. А потом мы видим, как семья Руди пристально смотрит в окно и видит огромный лазерный луч. Внезапно взрыв поразил всю деревню, и Лилия попыталась защитить свою маленькую дочь. Они телепортировались в реку, и Айша чуть не утонула. Лилия бродила вместе с Айшей несколько дней, пока не добралась до королевства Херон. В королевском дворце она попросила позвать Рокси, но принц Пакс запер ее в тюремной камере. В настоящее время Руди был в отчаянии и не знал, что ему делать. Он понял, что барьер сводит на нет его магическую силу, и сбежать оттуда невозможно. Тогда он похвалил себя и выразил надежду, что его друзья спасут его. Внезапно появился таинственный человек, который представился как 3-й принц Зеноба. Затем он спросил о фигурках, которые Джинджер конфисковала. Руди ответил, что только что купил их в магазине на континенте демонов, и сказал, что не знает, кто этот художник. Внезапно его спросили, узнал ли он фигурку Рокси, потому что он хочет найти художника. После этого Руди узнал, что у Зенобы появилось хобби коллекционировать редкие фигурки, и он был поражен детализацией фигурки Рокси Барби. В результате Руди узнал, что Зеноба всего лишь атаку, и он был горд тем, что кто-то другой похвалил его самодельную Барби. А потом Руди увидел, что Зеноба удалила родимое пятно у себя на руке и пришел в ярость. Он объяснил Зенобе, что родимое пятно – это важная деталь, и ему было стыдно за то, что он удалил ее родимое пятно. Руди пытался подбодрить его, и принц понял, что Руди настоящий художник. Он проявил к Руди уважение и поклялся быть верным своему новому хозяину. После этого Руди вспомнил атаку из своей прежней жизни и понял, что Зеноба – одна из них. Позже мы увидим, как Раджарет и несколько королевских рыцарей помогали им. Эрис почти раскрыла истинную личность Руди, и она узнала, что в настоящее время Руди находится в тюрьме. Поэтому она хочет немедленно спасти Руди, но рыцарь остановил Эрис. После этого рыцарь сказал Руджеду, что они хотели бы спасти похищенные семьи 1 числа. Рыцарь объяснил, что принц Пакс взял их семьи в заложники. В результате они были вынуждены совершать злые поступки и обратились за помощью к друзьям Руди. Эрис согласилась помочь невинным рыцарям. Руярд сказал, что Эрис не разрешается сражаться, потому что она должна защищать Айшу. Эрис поняла его решение и пожелала ему удачи. Тем временем Зеноба пыталась найти способ освободить Руди. Кроме того, он узнал, что принц Зеноба обменял всех своих подчиненных на статуэтку Рокси. Затем Руди сказал, что не сделает Зенобу своим учеником, если не сможет освободить его от барьера. Зеноба придумал новый план и сказал Руди, что ему просто нужно еще немного подождать в барьере. Позже Эрис поинтересовалась, что происходит снаружи, и один рыцарь рассказал о чрезвычайной ситуации. Айша объяснила, что рыцарь использовал инструмент, чтобы предупредить всех об опасности, исходящей от 3-го принца Зенобы. Эрис узнала, что Зеноба – благословенный ребенок, который родился с силой Супермена. Внезапно Зеноба похитил своего младшего брата, чтобы освободить Руди, потому что он хотел стать его учеником. Эрис беспокоилась о Руди и пыталась его найти. Затем мы видим Зенобу, которая угрожала Паксу разрушить его барьер и освободить Руди, но он приказал рыцарю сражаться против своего старшего брата и пригрозил убить похищенные семьи, если они не спасут его. Эрис остановила их и сказала, что Рогерт уже на пути к спасению их пропавших семей. Рыцари узнали, что заколдованный демон спасает их семью, и Джинджер решила ничего не предпринимать. После этого Руди был потрясен, увидев, насколько сильна Зеноба, и он издевался над своим младшим братом. Ответил Пакс, он отпустит Руди, и Зеноба непреднамеренно сломал руку своему младшему брату. Кроме того, Руди был очень смущен и удивлен тем, что Джинджер на его стороне. На следующее утро все были освобождены в результате беспорядков, и рыцарь был счастлив увидеть похищенных членов семьи. Руди узнал, что Джинджер все время помогала им, и она подарила Зенобе фигурку Роджера. После этого Руди был счастлив увидеть, как его младшая сестра воссоединилась с Лилией. Внезапно появился Зеноба, чтобы отпраздновать победу Руди, но он недооценил свои силы, и Руди получил травму. Во второй половине дня Эрис рассказала Айше больше об историях героев канала, и она восхитилась Руди. Позже Лилия отдала Руди его шкатулку с сокровищами, и он был смущен, увидев украденные трусики Рокси. После этого он узнал, что Сильфи планировала прислать ожерелье на его 10-летие. Ему было грустно, и Лилия попыталась его подбодрить. Кроме того, она спросила Руди, не была ли Айша груба с ним,
но он ответил, что она умная девочка. Внезапно Айша попросила сопровождать его в путешествии. Причина в том, что Лилия планировала, чтобы Айша стала горничной, которая прислуживала бы ее сводному брату. Но она не хотела становиться служанкой извращенца и попросила Руди спасти ее. Руди задавался вопросом, чему Лилия учила свою дочь. Руди не позволил ей сопровождать себя в этом опасном путешествии, но подарил свою повязку на голову в качестве подарка. Он сказал, что она может оставить ее себе как талисман на удачу, который защитит ее. Айша не знала Руди как своего старшего брата, но она была очень рада его подарку. Потом они попрощались, и Лилия вместе с Айшей поехала на поиски Пола. Внезапно Айша извинилась за то, что назвала его извращенцем, и он был очень удивлен. Лилия также была удивлена тем, что Айша все это время знала об истинной личности Руди. Позже мы увидим Зенобу, который получил наказание, и ему было грустно расставаться со своим любимым учителем. Прошло несколько месяцев, и мы видим, что Руди и его товарищи получили ранения. Руди был сбит с толку, и сильный враг победил его. После этого мы видим время, прошедшее до того, как на него напали. Руди был на пути со своими друзьями в соседний город, и Эрис была мотивирована как всегда. Они путешествовали несколько недель, и им было очень весело вместе в этом путешествии. Однажды Эрис увидела драконов, летающих по небу. Кроме того, она каждый день тренировалась с Роджером и стала очень сильной. Ее способности очень быстро возросли, и она смогла противостоять атакам Роджера. Затем Руди был впечатлен ее успехами и принес им полотенце. После этого Роджер сказал, что теперь она может называть себя воином. Руди поздравил ее с тем, что она стала полноценным воином. Она была очень счастлива и думала, что видит сон. В результате она попросила Руди ущипнуть ее и ударила его кулаком в лицо, потому что Руди ущипнул ее за грудь. Кроме того, Роджер сказал ей, что больше не будет обращаться с ней как с ребенком. В последующие дни они бродили по горам, и Руди боялся высоты. Внезапно Эрис увидела дракона и спросила Руди, может ли он спустить их вниз. Он сомневается в этом, потому что красные драконы известны своими очень сильными драконами. Рогерт согласился с ним и сказал, что даже меньшая из 7 великих держав, вероятно, будет вынуждена повернуть назад. Но он сказал, что более сильные из них могут справиться с драконом. Потом Руди погрузился в глубокую задумчивость, и его друзья остановились, потому что им было страшно. Руди не понимал, почему его друзья дрожат, и он ждал, пока не появятся два таинственных человека. Руди посмотрел на них, и таинственный парень тоже остановился. Роджер также предупредил их обоих, чтобы они не двигались с места, и бык испугался и спрыгнул с горы. Внезапно этот парень спросил, не являются ли они оба заколдованным демоном Роджером и Эрис Грейрат с вечеринки в тупике. Он не ожидал столкнуться с ними, но пропустил их мимо ушей и пошел дальше. Внезапно Руди остановил этого парня и узнал, что он Арстат, который принадлежит к 7 великим державам. Руди спросил его, откуда ему известно их название. Затем Арстат был удивлен, узнав, что у Пола есть сын, и сказал, что у него не должно быть сына. Внезапно Роджер предупредил его, чтобы он не подходил ближе, и он разозлился, потому что Руди увидел это в его глазах. Он спросил Руди, чего тот хочет, и Руди спросил, знает ли он что-нибудь о катастрофе с маной. После этого Арстат спросил его, означает ли для него что-нибудь слово «человек-бог», и он набросился на Руди. Рджт вовремя сумел спасти Руди, и Арстат назвал Руди апостолом Бога-человека. Когда Рджт пытался защитить Руди, он сражался против одной из 7 великих держав. Миссия Арстада состояла в том, чтобы уничтожить апостола Бога-человека, и он с легкостью уклонялся от всех атак Райгерда. Кроме того, он избил Райгерда и не проявил к нему милосердия. Так вот, Руди увидел своего друга, лежащего на земле без сознания, и замер от страха. Затем Арстат начал атаку, чтобы уничтожить Руди. Айрис не позволила ему убить Руди, и она попыталась напасть на него, но он увернулся от ее атаки и впечатал ее в стену. В результате Айрис тоже потерпела поражение, и Руди увидел следующий ход Арстада. Руди был потрясен, и Арстат сказал, что перед смертью он должен передать Богу-человеку сообщение о том, что бог-дракон Астрид убил его. Перед тем, как он ушел, Эрис попыталась атаковать ее огненным шаром, но она была тяжело ранена и не смогла произнести заклинание. Руди использовал свой последний маниту и попытался победить Арстада заклинанием земли, но Арстад не был впечатлен его атакой, и он посмотрел на Руди сверху вниз. Руди не сдался и использовал всю свою силу, чтобы напасть на него. Арстад был удивлен поведением Руди и тоже решил применить сильное заклинание. После этого Руди сосредоточился на том, чтобы произнести свое самое сильное огненное заклинание, и из последних сил выстрелил во врага. Он надеялся победить его, но Арстад просто поглотил его заклинание, и его собственное заклинание почти сломалось против силы Руди. Он был впечатлен и понял, что может сравниться с Лапласом. Увидев огромную силу Руди, он не мог позволить ему ускользнуть и оборвал его жизнь. Эрис не могла поверить, что Руди умрет, и она впала в отчаяние. Руди было грустно из-за того, что он не смог привести Эрис домой, и Арстад бросил их. Вечеринка в тупике была разрушена, и Руди упал в обморок. Когда Руди последовал за ним, он встретил Человека-бога, и тот спросил, почему этот изгнанный парень напал на него. Человек-бог ответил, что Арстад злой бог-дракон, поэтому парень ненавидит его. Кроме того, он объяснил Руди, что не видит ничего общего с Арстадом, потому что тот проклят. Руди узнал о проклятых детях, и Арстад один из них.
Впоследствии ему рассказали, что последствия проклятия заключаются в том, что все живые существа в этом мире ненавидят или боятся каждого человека. Руди узнал больше о проклятых детях и человеке, которого Бог объяснил ему, что заколдованный демон был проклят Лос-Анджелесом. Но Человек-Бог сказал, что проклятие РГД почти исчезло, и ему просто нужно подождать. Следуя за Руди, он узнал, что Арстад – самая сильная из 7 великих держав, хотя он занимает всего лишь 2-е место. После этого Руди согласился умереть прямо сейчас и попрощался с ним. Внезапно Бог сказал ему, что он не умер, и Руди проснулся. Эрис была очень рада видеть его живым и спросила, все ли с ним в порядке. После того, как Эрис объяснила ему, что женщина на Нахаши, которая сопровождала Арстада, исцелила их всех. Руди удивился, почему женщина в маске исцелила их после того, как избила их всех. После этого Руди обнял Эрис, и она заплакала. Она была очень счастлива, что Руди жив и никто из их группы не погиб. Потом Руди сказал, что они должны найти место для отдыха. На следующий день Руди снова приснился сон, и он увидел, как вся его семья и друзья наслаждаются вечеринкой. Ему приснился кошмар, в котором все его друзья и любимые исчезали. Внезапно он превратился в свое прежнее тело, и на него напала рука Арстада, который выглядел очень сердитым на него. Руди проснулся и понял, что все это было просто сном. После этого Райгерт спросил его о боге-человеке, и Руди все ему объяснил. Райгерт узнал, что Лаплас перенес свое проклятие на заколдованного демона. Руди также сказал ему, что со временем проклятие почти исчезло, и ему просто нужно набраться терпения. Так что Райгерт был очень рад услышать, что он может очистить свое имя упорным трудом. Руди снова заснул, и он улыбнулся, увидев, какое облегчение испытал его друг. На следующий день Руди вернулся домой в свою разрушенную деревню. Он вспомнил все, что пережил вместе со своей семьей и друзьями. Он был потрясен, увидев свой разрушенный дом, и вспомнил последнее воспоминание о своей матери. После этого мы увидели Эрис, и она увидела печальное лицо Руди. Он вышел на улицу и навестил большое дерево, с которым каждый день играл вместе со своей подругой детства Сильфи. А потом РЖД и Эрис попытались подбодрить его. РЖД сказал, что ему больше не нужно быть нянькой, и Эрис не знала, что она может сделать. После этого Руди ответил, что он все время был бесполезен, но его друзья сказали, что он ошибался. Ругерт сказал, что он должен гордиться собой, потому что он помог заколдованному демону сохранить свою репутацию. Кроме того, он показал ему новые возможности в его жизни и спас многих людей на их пути. Ругерт сумел подбодрить его и заставить улыбнуться. После этого он сказал Эрис, когда-нибудь она станет великим воином, который превзойдет его самого. Затем он спросил их, может ли он относиться к ним в последний момент как к детям. Эрис было очень грустно, потому что она знала, что их совместное путешествие закончится после этого дня. Потом Руджерт захотел вернуть свое ценное ожерелье от Рокси, но Руди попросил его оставить его себе. После этого он попрощался с этими двумя и ушел от них. Руди было очень грустно, и он вспомнил о том времени, когда он встретил своего друга, который всегда защищал их. Эрис тоже стало грустно, и она вспомнила счастливое время, проведенное вместе. Он надеялся, что когда-нибудь снова встретится с ним, и с тех пор их пути разошлись. Позже он поехал верхом на лошади вместе с Эрис к ее дому, и они обнаружили множество людей, потерявших свою семью и дом. Внезапно Эрис обнаружила Жизлин, которая была рада, что они оказались в безопасности. Эрис сказала, что она тоже рада, что они оба живы, и Альфонс попросил Руди подождать снаружи. Эрис сказала, что он должен остаться, и ему разрешили услышать плохие новости. После этого Эрис сообщили, что ее родители умерли, а его дедушка был казнен. Кроме того, Эрис узнала, что один из главных членов семьи предложил Эрис стать его наложницей. Джиллейн разозлилась и спросила Альфонса, не сошел ли он с ума, если принял это предложение. Он ответил, что просто думает о наилучшем решении для семьи Борей. А потом Джиллейн сказала, что ей не обязательно слушать Альфонса, и она может убежать и жить счастливо. Эрис прекратила их спор и сказала, что ей нужно немного побыть одной. После этого Руди тоже отослали, и он услышал, как Эрис плачет. Выйдя на улицу, он увидел список пропавших без вести горожан. Внезапно он увидел, что Сильфи пропала, и проверил список погибших. Он был рад услышать, что Сильфи, скорее всего, жива. Ночью Руди был измотан за прошедшего дня, и наследница навестила его. Она вошла в комнату Руди, и он спросил, чувствует ли она себя лучше сейчас. После этого он спросил ее, что она теперь будет делать, и она ответила, что ей все равно на это предложение. Внезапно она сказала, что на днях ей исполнилось 15 лет. И он спросил, может ли он исполнить ее желание. Внезапно она пожелала, чтобы Руди стал ее семьей, и попросила его переспать с ней. Руди не понимал, что происходит, и не был уверен, что примет ее предложение. Когда Эрис начала соблазнять его, он сказал, что она очень красива. Руди пытался противостоять ее соблазну, но она не сдавалась. В результате она убедила его переспать с ней. Так вот, она раскусила его вишенку, и Руди вспомнил время, прошедшее с тех пор, как он встретил Эрис. Кроме того, он вспомнил все хорошие и плохие воспоминания, связанные с ней, и был счастлив, что наконец-то стал настоящим мужчиной. На следующее утро он проснулся с улыбкой и был очень горд.
Тогда он уже был готов разбудить свою любимую девушку, но она исчезла. Он нашел письмо от нее, в котором она прощалась с ним. После этого Альфонс сказал, что она отправилась в путешествие вместе с Джиллейн, чтобы стать мастером меча. Руди был потрясен, и ему было грустно, что она ушла от него. В последующие дни мы видим, как Эрис просыпается, и Джиллейн говорит, что она может продолжать спать. Она сказала, что все в порядке, и Эрис начала свой следующий путь, чтобы стать великим мастером меча. Тем временем Руди тоже проснулся, и он все еще был в шоке. После этого Руди вспомнил свою старую школьную жизнь, когда он пытался противостоять хулиганам. В результате они отвели его в спортзал и ударили баскетбольным мячом. С того дня над ним постоянно издевались, и он решил больше никогда не ходить в школу. Его родители пытались подбодрить его, но он игнорировал их, поэтому их попытки убедить его покинуть свою комнату не увенчались успехом, и они решили оставить его в покое. Потом Руди начал плакать и не знал, что ему делать. Вернувшись в настоящее, Альфонс навестил его и попытался подбодрить. Он спросил, не хочет ли он помочь ему, потому что им приходится нелегко из-за того, что они находятся далеко от реки. Но Руди никак не отреагировал и просто лежал подавленный в своей постели. Потом Альфонс сказал, что намерен сообщить о том, что наследница погибла в результате несчастного случая после телепортации. Руди понял, что Альфонс пытался вытащить его из постели, но он отослал его прочь и спросил, не осталось ли у него других дел. Он ответил, что он не единственный, кто страдает, и что многие люди борются за выживание из-за нехватки пищи. После этого Альфонс оставил его в покое, и он надеялся, что Руди снова обретет волю к жизни. Тем временем Аэрис уничтожила множество монстров, и Жизлин спросила ее, уверена ли она в своем решении. Позже мы увидим нескольких торговцев, которые поблагодарили Ругерда за их спасение. Ответил Ругерд, он авантюрист, попавший в тупик партии. А потом Эрис сказала, Руди умный и удивительный человек. Она также сказала, что ей никогда не приходилось бояться, потому что рядом с ней был Руди. Тем временем торговец был удивлен тем, что Ругерд оказался заколдованным демоном, и они узнали, что он добрый человек. Возвращаясь к Эрис, она сказала, что всегда полагалась на Руди. А потом мы видим Рогерда. Он был удивлен, что его никто не боится, и был благодарен за то, что прекрасно провел время с Руди. Позже мы узнали, что Эрис любила Руди и оставила его, чтобы он стал сильнее, потому что она хочет когда-нибудь защитить его. После этого мы увидели Зенобу, он скучал по своему учителю и надеялся увидеть его когда-нибудь снова. А потом мы увидели гусей. Он тоже скучал по Руди, потому что ему хотелось, чтобы Руди мог приготовить немного воды с помощью своей магии. Позже мы увидим, как Тона и ее отец тренируются в фехтовании, и они также были очень благодарны за то, что познакомились с Руди. После этого мы увидим авантюристов с континента демонов, которые хвастались, что знают всех участников группы Тупик. А затем мы увидим, как Рокси пьет с Киширикой на континенте демонов. Рокси была пьяна и упала в обморок. Когда она проснулась, то увидела Киширику, у которой не было денег, чтобы заплатить за выпитый алкоголь. Рокси оплатила ее счета и попыталась объяснить ей, что она не может просто заказать напитки без денег, но она ничему не научилась и предложила ей загадать что-нибудь. Внезапно она снова начала нести свою чушь, и Рокси подумала, что она шутит. Рокси захотелось, чтобы она использовала свои навыки, чтобы найти Руди, и она смогла определить его местонахождение. В следующую ночь мы увидели Пола, и он был очень рад увидеть свою маленькую дочь Айшу. Она обняла его, и он снова воссоединился с Лилией и Айшей. Внезапно Лилия заплакала, и он обрадовался, что они обе в безопасности. После этого Нора спросила о своей маме, и ей стало очень грустно. Он сказал, что ее старший брат найдет Зенит, и они оба вернутся вместе. Тем временем Кишрика рассказала Рокси о том, где находится семья Руди, и она попыталась найти его мать. Ей не удалось как следует разглядеть ее, но она смогла определить ее местонахождение на континенте Бегарит в городе Рапан. После этого она использовала свои способности и сказала, что Руди выглядит ужасно. А потом Рокси сказала Алине, что Зенит жив, и она удивилась, почему она ни с кем не связалась. Кроме того, Рокси сказала, что слышала о депрессии Руди, но она верит, что он сможет самостоятельно подняться на ноги. Руди почувствовал себя одиноким и закрыл глаза, чтобы забыть обо всех своих тревогах. Внезапно он увидел эти воспоминания с точки зрения своей матери. Руди тренировался на улице вместе со своим отцом. Вернувшись домой, он весь перепачкался после тренировки. После этого ей захотелось спать, и Руди сказал ей, чтобы она шла отдыхать. Кроме того, она была очень рада видеть, что Руди вырос хорошим мальчиком, и сказала, что любит его. В результате Руди проснулся и понял, что ему нужно найти свою маму, которая всегда любила его. Затем он вышел на улицу и был готов найти свою любимую маму. После этого мы увидели, как Сильфи взмыла в небо, и она не знала, почему упала с неба. Тем временем принцесса наслаждалась своим чаем и выбрала вкусный чизкейк, чтобы съесть его. После этого ее слуга Люк сделал ей комплимент, и она была польщена. Сильфи все еще была в небе и не знала, что теперь делать. Потом Дерек отругал Люка и велел ему прекратить попытки соблазнить принцессу Ариэль. Она не рассердилась, потому что она вторая принцесса и не унаследует трон. Внизу мы снова видим Сильфи, и она пытается смягчить падение с помощью заклинания. После этого на принцессу Ариэль напал огромный дикий кабан. Дикий кабан напал на Люка, и Дерек попытался защитить принцессу. Тем временем волосы Сильфи изменили цвет, и Дерек столкнулся лицом к лицу с диким кабаном. Но Дерек был побежден
побежден огромным монстром, а Сильфи использовала заклинание ветра и приземлилась на голову дикого кабана. Она победила огромного монстра и потеряла сознание. Следуя за принцессой Ариэль, они увидели, что Дерека нет в живых, и обнаружили Сильфи. Она спала, и они решили ей помочь. Позже она проснулась в постели принцессы. Она была удивлена своим новым цветом волос и подумала, что ей это снится. Затем принцесса Ариэль объяснила, что находится в королевском дворце Асуры, и спросила, откуда она родом. Сильфи ответила, что она только что вспомнила о падении с неба, и Ариэль сообщила ей плохие новости. Принцесса Ариэль предложила помочь Сильфи найти свою семью, но тем временем ей нужно сменить облик и имя. По прошествии нескольких дней Сильфи получила новое имя Фитц и стала одним из личных охранников принцессы Ариэль. После этого Люк сказал, что после завтрака ее ждут в большом зале для беседы с лордом Пайлманом. Позже принцесса Ариэль поприветствовала всех гостей в большом зале, и все были поражены ее красотой. Затем лорд Пайлман поприветствовал ее и сказал, чтобы она не забыла о своей встрече во второй половине дня. Внезапно появился ее старший брат Гейбл. Ему было любопытно узнать о ее разговоре с лордом Пиланом. Ему не понравилась ее сестра, потому что у них просто один и тот же отец, а его мать всего лишь наложница. Потом Гэббл поставил лорда Пилана в неловкое положение, и он ушел. Кроме того, он нашел поведение своей сестры странным и удивился, почему никто никогда не слышал о ее слуге Фитца. Затем Люк сказал, что оставит Сильфи на минутку в покое и что она должна продолжать заботиться о принцессе Ариэль. Тем временем все смотрели свысока на Сильфи, которая была известна как Тихоня, и удивлялись, почему никто не был нанят в качестве личной охраны принцессы. Внезапно Сильфи почувствовала усталость от того, что все время стояла на ногах, и один аристократ был удивлен, увидев ее руку, как у девочки. Она нервничала и думала, что ее тайна может быть раскрыта. Затем принцесса начала петь, чтобы отвлечь внимание знати. После окончания песни все зааплодировали и подняли тосты, а Гэббл поинтересовался, что же задумала его сестра. После этого Сильфи извинилась за то, что доставила неприятности, но Ариэль не рассердилась и подбодрила ее. Ночью Сильфи приснился кошмар, и ей приснилось, что она падает в темноту. Люк заметил, что у Сильфи проблемы со сном. На следующее утро Ариэль сообщили, что ее брат тайно пытался связаться со всеми ключевыми группами. Она сказала, что у нее нет выбора, и ее единственное преимущество заключается в том, что она более популярна. После этого Ариэль похвалила Сильфи за то, что она привыкла к поведению знати. После этого Сильфи спросила ее, узнала ли она что-нибудь новое о своей семье и друзьях, но она ответила: это немного сложно, потому что они разбросаны по всему миру. Внезапно принцесса Ариэль сказала, что может спать с ней по ночам, потому что Люк сказал ей, что ей часто снятся кошмары. Днем в театре Гэббл узнал, что его младшая сестра замышляет государственный переворот. Гэббл понял, что должен принять контрмеры, чтобы помешать их планам. Поэтому он спросил Дариуса, что тот ему предлагает. Дариус предложил уничтожить их одной атакой, чтобы испортить их план. Позже мы видим, как Сильфия входит в спальню принцессы Ариэль. Она была смущена, и принцесса Ариэль сказала, что она возбуждена. После этого она подшутила над Сильфи, и та подумала, что принцесса Ариэль пыталась соблазнить ее. Потом Ариэль объяснила, что это была просто шутка, и что у нее не было никакого намерения соблазнять ее. Она также сказала, что очень благодарна Сильфи за то, что она спасла ей жизнь. В результате они лучше узнали друг друга, и она была счастлива встретить хорошего друга. Ночью она попыталась уснуть, но заметила незнакомого человека. Убийца пытался убить Ариэль, но Сильфия защитила принцессу заклинанием ветра. После того, как убийца предпринял вторую атаку, Сильфия увернулась от нее. Кроме того, она применила мощные заклинания ветра и попыталась победить врага. Убийца спрятался за стулом, и она метнула нож, но Сильфи удалось спасти принцессу Ариэль, и враг появился у нее за спиной. В последний момент Сильфи применила сильное заклинание, победила убийцу и вышвырнула ее из комнаты. Сильфи смогла защитить принцессу, но она была отравлена. Поэтому принцесса приказала Люку немедленно вызвать врача. На следующий день Ариэль сообщила о случившемся, и Сильфи снова стала здоровой. Они не знали, кто был виновником, и лорд Пайлман предложил им бежать за границу, пока они не найдут преступника. После этого она освободила Сильфи от обязанностей своего мага-телохранителя. Кроме того, она извинилась за то, что не смогла найти свою семью, но Сильфи ответила,